нашу общую работу, энтузиасты своего дела. Приветствуем вас на очередном семинаре. И этот семинар у нас, может быть, с этого семинара будет иметь такое продолжение. Он будет проводиться вот в формате мастерская игропедагогики Джулио. В общем-то, этот проект у нас реализуется уже на протяжении 3 лет. Он реализуется конкретно в каждом детском саду, который погружает детей в коми-язык и коми-культуру. И основная идея этого проекта – это организация игровой деятельности, организация различных видов детской деятельности, творческой деятельности, которая позволяет ребенку активно включаться в деятельность по этнокультурному образованию. Это мы так говорим, но для детей это, конечно, сама жизнь, да? Ежедневная жизнь, интересная с утра и до позднего вечера. И вот на этом семинаре мы вам предлагаем как бы и послушать друг друга, узнать что-то новое, и в то же время самим погрузиться в практическую деятельность. И вот по программе вы видите, что если мы с утра начинаем с теории, то затем мы уже будем с вами в конце нашего дня сами погружаться в практическую деятельность и, в общем-то, сами в качестве активных участников деятельности разговаривать, надеюсь, и общаться на коми-языке. Ну и на следующий день у нас также предусмотрены мероприятия по обмену опытом работы, практику по игровому методу и круглый стол. В общем-то, по программе, конечно, мы, может быть, подробнее еще поговорим, но я думаю, что самое главное, что мы сегодня здесь собрались в новом детском саду, села Лозом. И вот я хотела бы слово предоставить главе поселения села Лозом, который, в общем-то, радушно нас встречает здесь. Он все-таки хозяин этой местности, все, что находится здесь, это его владение. Бурмунда родился. Зен рад, мы меня наложили проводить еще семинар, Елочины, Аспостат, две количества Викториас. Извините, мы когда ночью, потому что чисто, кроме уже тяжело говорить, потому что отучаешься со временем, и постоянно, когда работали в городе, как говорится, еще по-русски у нас получается. Извините, что когда ночь, так что... Хочется вам пожелать, конечно, в вашей нелегком труде и очень важном, очень ответственном. Вы начинаете творить людей с маленького возраста. Как говорится, в зависимости от вас, как вы научите детей воспринимать этот мир, эту жизнь, зависит очень многое. И впоследствии, конечно, уже передаете в школу более подготовленных будущих жителей нашей России. Тем более в вашем случае поздравить прошедшим днем России, россияне, пожелать всем вам здоровья, добра, благополучия в семье, и чтобы было, как говорится, еще у вас ручки ладно, под клином дать диалог с нами. Ирина Владимировна Рудецкая, заведующая этим детским садом замечательным. Долгое время она работала у нас в лаборатории. И, в общем-то, я думаю, что, может быть, действительно на базе этого детского сада мы будем иметь вот такую практическую площадку для воплощения идей, которые как бы теоретически набирала Марина Владимировна. И надеюсь, что детский сад всегда будет открыт для наших совместных каких-то мероприятий. И вот это начало. Марина Владимировна. Ну, вообще, в селе Лозом детский сад был основан еще в 1960 году. Он располагался в двухэтажном деревянном здании. В марте 2015 года нам посчастливилось перейти в это новое здание. Раньше на этом месте располагалась школа, да, в селе Лозом. Тогда она была в селе Лозом. 8-летняя, да, школа. Ну, Двухэтажное здание тоже стояло, не перебиваю. А вот так я начала. А вот это если вот, если... Сейчас где-то ходят в Пашку, да, среднюю школу Пашкинскую. В нашем детском саду функционируют 2
группы. Группы они разновозрастные. Одна группа для самых маленьких, до 3, вторая группа у нас для детей с 3 до 7 лет. Вообще, в общем, количество детей у нас 45. Педагогов, которые работают с нашими детьми, у нас 4. Есть работник, есть музыкальный работник сегодня. Вы видели, он вместе с детьми выступал, Владимир Дмитрий Владимирович. Тут очень много Владимир. Также у нас есть в таком красивом новом здании у вас встречаем. Да, я надеюсь, что сегодня мы с вами плодотворно поработаем. Да. Этот детский сад оснащен технически, оборудован буквально по последнему слову техники и дошкольного образования. Поэтому будут практические мероприятия, которые покажут и воспитатели детского сада. Ну а сейчас хотелось бы предоставить слово еще Екатерине Николаевне, как методист управления образования администрации. Да, района. Наше образовательное учреждение. У нас, значит, 2 есть площадки инновационные по внедрению коми языка. То есть, да, вот они плотно занимаются детский сад номер 8, детский сад села Пажги. И, как я понимаю, детский сад села Лозом тоже шагает к этому пути, да, в сторону инновационной площадки. Очень мы рады. Рады, что есть такие воспитатели, которые занимаются с детьми культурным образованием. Потому что язык действительно пропадает, исчезает. И очень лестно, что есть такие люди. Вот сегодня я желаю вам всем плодотворной работы, чтобы вы для себя взяли что-то интересное, новое, и больше публикаций на районе, да, чтобы мы могли все рассматривать и делиться своим опытом. Всем желаю удачи. Друга уже многие знают, но есть, конечно, и новые лица, это замечательно, что присоединяются к нам. И, в общем-то, география нашего семинара достаточно обширная. Значит, здесь у нас присутствуют педагоги, как бы друг друга покажем и встанем, да? Педагоги из села Карткирос, города Сыктывкара, Сыктывдинский район у нас представлен Зеленец, село Быльгар, Пашка. И присоединятся к нам еще в течение дня наши коллеги из Сысольского Уже района. подъезжают. Да, сейчас подъезжают уже из Ударского района. И еще из Сыктывкара должны подъехать. В общем, в общей сложности у нас 26 участников. 26 участников семинара. К сожалению, не подъехали ускуломцы. Наверное, проблема с командировочными со временем. Ну, в общем, как бы есть проблемы. Да? То есть ближайшие, получается, что ближайшие районы у нас подъехали. Ну, я думаю, что даже и может быть актуально вот проводить такие вот семинары для того, чтобы вот соединять, ну, как бы как уставые. То есть в следующий раз, может быть, мы проведем как раз в Скуломе, и туда подъедут уже, или где-то в Сторожевске, в Карткиросе, и туда уже подъедут из Скуломцы, потому что это уже ближе будет, да? Ну, а самые, конечно, такие активные энтузиасты, наверное, готовы и до Ижмы доехать. Да? Или до Усинского района, или до Печоры. В Усинском районе очень активно работают воспитатели, и, в общем-то, тоже интересно посмотреть их опыт работы. Как-то вот север мы не охватываем, потому что проблема с командировочными. Ну что ж, если они не могут к нам доехать, то мы поедем к ним. Так? Нас ожидает очень интересная программа. Комикс. Надеюсь, что погода нам будет благоприятствовать. Не будет дождя, самое главное, как-то мы оделись тепло. То есть мы сами будем участвовать вот в этой игре. Комикс или игра путешествия. Какие-то правила, какие задания, это уже расскажет ведущая этой игры. Да? После этой
что такое? Это вечеринка, такой вот, ну, молодежная она, конечно, это исконно коми слова, молодежная вечеринка с песнями, плясками, играми. Она будет проводиться на коми языке, и, в общем-то, там будет, конечно, ведущая, но в то же время и мы тоже подключаемся туда со своими играми, веселыми, развлекательными на коми языке. Я вот прошу, конечно же, тех, которые не владеют коми языком, имейте возле себя переводчика, который будет вам помогать понимать, о чем речь идет. Хорошо? Давайте все-таки мы несем в общество коми язык и начинать будем с себя. Это самое главное. Культурная практика. Что такое культурная практика? Это все мы по стандарту. Действие. Продуктивная деятельность. Но нет, а само по себе культурная практика, почему в стандарте дошкольного образования вот вошло вот такое понятие? Потому что мы сейчас как раз будем говорить опять о стандарте дошкольного образования. Почему? Потому что это является основополагающим документом, по которому мы работаем. И, в общем-то, те создатели стандарта, они закладывали идею немножечко другого дошкольного образования, к чему мы привыкли. И, в общем-то, уже с какого года у нас действует стандарт дошкольного образования? С января 2014 года. То есть 14, 15, 16, сейчас у нас идет 17 год, 3,5 года, но сумели ли перестроиться педагоги дошкольного образования именно под тот стандарт, который был создан, и под те идеи, которые были заложены в этот стандарт. Как вы думаете по себе, изменилось ли в вашей работе что-то вот эти 3,5 года, которые произошли после того, как был утвержден новый закон об образовании, который, в общем-то, и ввел дошкольное образование в общее образование, мы стали первым уровнем общего образования, и это сподвигло за собой стандартизацию дошкольного образования, потому что все общее образование, оно стандартизировано. И в то же время дошкольное образование не является обязательным у нас в России. Согласны с этим, да? Но в то же время государство берет на себя ответственность, чтобы дети-дошкольники посещали детские сады, именно начиная с 3 лет, и, в общем-то, согласно стандарту дошкольного образования, обретали в себе какие-то качества, свойства и так далее. Что же вкладывали в эту идею модернизации дошкольного образования создатели закона и создатели стандарта? Что самая главная идея стандарта? В чем? В чем изменение должно было произойти? Скажите. Какая основная идея? Уже много говорили, переговорили. Я знаю, что все уже вы прошли курсы не один раз. Воспитание, обучение, развитие. Что должно измениться? Среда, предметно-пространственная среда, потому что среда, конечно, воспитывает ребенка, так ведь? Одно дело, ребенок живет в вот таких замечательных условиях, и другое дело, он живет в деревенском детском саду, абсолютно не приспособленном, и где, в общем-то, игрушки 10-летней давности, 20-летней, а может быть даже и 50-х годов у некоторых все еще хранят картинки и игрушки. Что более благоприятно будет воздействовать на ребенка? Конечно, такая среда будет благоприятно воздействовать. И еще что самое-то важное, я же уже о стандартах говорю. Какие условия реализации? Повышение компетенции педагога. Педагог сам, личность педагога, то есть педагог должен измениться. Одно дело, мы можем декларативно утверждать различные документы, там программы менять, переписывать и так далее, но если не поменяется сам педагог, личность педагога, то, в общем-то, очень трудно говорить, что что-то будет меняться в дошкольном образовании. Так ведь? Вот условия
какие, вспомните, стандарты перечислены, значит, предметно-пространственная среда, все, что должно быть внутри, и, в общем-то, государство берет на себя ответственность за эту среду уже тем, что оно включило дошкольное образование в общее образование. Потому что именно только этот шаг государству позволял оказывать вот такое целенаправленное финансирование. До этого никаких механизмов не было. Не было механизмов. Поэтому государство взяло на себя такой шаг, чтобы включить все-таки дошкольное образование в общее образование и чтобы шло на дошкольное образование финансирование. Потому что Россия у нас большая, в основном это у нас аграрное государство, сельское. У нас большинство, конечно, сельских детских садов, и в каких условиях многие детские сады влачат существование, где живут наши россияне, можно сказать, что да, наши детки, это, конечно, коробило правительство и, в общем-то, действительно вот привело к такому шагу. Видите, в чем идея стандарта? Где она зарыта? Значит, в том, чтобы государство могло помогать обеспечивать условия для развития ребенка. Но это потянуло другой шаг. Увеличение требований педагогу, который в таких хороших условиях должен работать. То есть педагог не только в этом должен восхищаться и как бы наслаждаться этими условиями, он должен измениться под эти условия и должен, в общем-то, обрести те навыки, личностные качества, чтобы эти все условия применять в своей работе. Ну и понятно, что к условиям относятся финансовые и так далее, и так далее. Вот. И вот это очень важно. То есть сама вот идея стандарта в чем? Вот в этом. Не для того, чтобы ужесточить требования к детскому саду, а для того, чтобы дать все возможное для создания условий. Но это повлекло повышение вероятности. Согласно федеральному государственному стандарту дошкольного образования, что такое дошкольное образование? Дошкольное образование – это осуществление ребенка в различных видах активности или деятельности совместно со взрослым и самостоятельно. И на протяжении всего времени, которое ребенок проводит в детском саду или семье. То есть развитие ребенка или образование на уровне дошкольного, оно буквально начинается с первой минуты, как только ребенок заходит на групповую, вернее на участок детского сада. Калитку открыли, начинается дошкольное образование. Ребенок уходит в семью, и там тоже продолжается дошкольное образование. Вот чем отличается дошкольное от начального школьного образования? Потому что буквально каждая минута и каждая секунда тут у нас на учете. И вот обратите внимание, вот согласно, видно плохо, наверное, согласно стандарта дошкольного образования, все содержание программы, оно основывается, значит, это содержание программы, вы уже сейчас все составили программу, уже знаете, что такое, все эти области образовательные и так далее, и так далее. Уже в голове выстроилась эта логическая картина. Все содержание, оно лежит на различных видах деятельности. Если мы должны с ребенком всегда чем-то заниматься, то, понятно, это виды деятельности. Ну а что же является ключевым в содержании программы? То есть мы можем потеряться, там много образовательных областей, в общем-то много надо и знаний сформировать, и дать представление, и сформировать навыки, и качества и так далее. Можно потеряться в этом обилии задач. Можно потеряться. Но, в общем-то, разработчики стандарта, они выявили 3 основных направления, которые всегда должен держать в голове воспитатель. Ради чего он делает любую свою работу, начиная вот с того, как он встречает даже детей. Значит, самое главное – это развитие личности ребенка. Развитие личности, оно разностороннее, да? Эстетическая сторона, физическая, нравственная, интеллектуальная и так далее. То есть все должно быть во взаимосвязи. Мы развиваем личность ребенка, не даем знания, не формируем какой-то навык, а формируем именно вот такую разностороннюю личность и должны эту личность представлять.
Затем мы формируем мотивационную сферу. Что такое мотив? Это двигатель для какого-то любого действия и любой инициативы. Вот почему в стандарте у нас есть понятие детская инициатива, да? И в то же время вот детская инициатива, вообще любая инициатива, любое действие, любое движение, любое человеческое какое-то желание, оно не ответственно за формирование вот этих мотивов. Или же вы формируете вот такие гуманистические мотивы, когда ребенок помогает своему другу, там, ребенку другому, сверстнику, из своих вот добрых побуждений. Вот он такой добрый, вот он поделится любой игрушкой и так далее. Да? Вот это вот такой мотив. Что такое все-таки добротная практика? Что такое культурная практика? В общем, само по себе даже препарируем. Тут, конечно, у меня написано уже определение. Но вот культурная практика, культурная, это что такое? Вообще культура это что? Культура любого народа, культура общая, культура мировая. Что она в себя включает? Она включает в себя, конечно, и материальную, и нематериальную культуру, но в первую очередь, конечно, эта культура включает в себя нормы и правила общежития, да? Нормы и правила, по которым живет человек, и, в общем-то, которые помогают человеку выжить даже. То есть культура – это элементарно для дошкольного уровня, это элементарные навыки самообслуживания. Ребенку надо научиться умываться, красиво есть, одеваться опрятно, складывать одежду. И вот для того, чтобы сформировать вот эти навыки, нам нужно организовывать практику в этом. То есть культурная практика – это процесс овладения какими-то умениями, навыками, то есть универсальными умениями, навыками. И понятно, что все это происходит во взаимодействии со взрослым, да? И в предметной среде, для того, чтобы он от педагога получил сначала образец, а потом уже он в культурной среде нашел, как это применить. Например, мы на дидактической кукле учим ребенка одевать куклу, да, умываться, есть и так далее. Потом у нас есть игровой уголок, где ребенок уже может практиковаться. И на себе он уже все эти навыки повторяет. По идее, культурная практика – это все то, что связано с жизнью дошкольника. Умение играть, умение рисовать, умение общаться с окружающими, ну и многое другое. То есть это очень просто и интуитивно понятно. Культурная практика, и чтобы она вас не пугала. Она, конечно, имеет психологические корни, но именно потому, что стандарт дошкольного образования разрабатывали в основном психологи и руководитель группы разработчиков Осмолов Александр Григорьевич, директор Федерального института развития образования, доктор психологических наук. И, в общем-то, стандарт психологизирован, поэтому нам, педагогу, сегодня очень важно заниматься собой, внутренним миром, формировать себя, отказываясь немножечко вот от потребительских этих вот психологий, в общем-то. И, конечно же, очень хорошо знать психологию ребенка, детскую психологию, потому что навыки и умения у ребенка формируются в разные возрастные этапы. Способности проявляются, начинают проявляться тоже в разный возраст. Поэтому на этом мы сегодня не будем останавливаться. Детская психология об этом говорит. Если будет необходимость, мы, конечно, будем останавливаться на этих темах тоже и конкретно будем проговаривать, в каком возрасте, в каком месяце и в каком дне начинает формироваться то или иное стайная способность. Воспитателю не надо пропустить этот период, знать и какую работу проводить. Итак, культурная практика, в общем-то, это процесс овладения каким-то навыком или умением. Универсальными умениями, потому что ни один навык там задействован. Так ведь?
Например, чтобы умываться, нам надо и руки намочить, и намылить, и вытереть, и так далее, и повесить аккуратно, то есть там много чего. Не просто тереть руку под водой. Итак, опять же, в общем-то, стандарт дошкольного образования ориентирует воспитателей быть не учителями, а партнерами, потому что осваивать культурные практики может помочь только лишь партнер, потому что это не идет как урок, это идет сама жизнь. Почему вот, по идее, это, когда мы получили стандарт, мы увидели, что, в общем-то, полностью отсутствует учебная модель, во-первых, да, вы заметили, и все, конечно, стали испуганно там говорить о том, что вот совсем нет занятий и так далее. Занятия есть, но нету занятий в учебной модели. Нету сетки занятий в том, что вот мы привыкли сейчас этот урок, в кавычках, да, этот урок и так далее. Сейчас как бы без занятий мы не можем, как бы любое действие с детьми, вот сегодня мы посмотрели, это тоже занятие, организованное, подготовленное, продуманное, все среда подготовлена, как же, это же не повседневная жизнь, это специальная деятельность. Но в то же время ориентир дан такой, что в дошкольном возрасте, в дошкольном образовании должны работать не учителя, я не имею в виду специальность, да? Не педагог-учитель, а педагог-партнер должен быть. То есть он должен вместе с ребенком проживать жизнь. Вот как мама с папой живут с ребенком жизнь, так же и в детском саду. То есть детский сад это как семья, второй дом для ребенка, где он продолжает, как бы, приходя из семьи, продолжает свою жизнь. И, в общем-то, для того, чтобы вот понять, что же такое партнер, надо, в общем-то, сказать о том, что же такое все-таки образовательная деятельность. Раз у нас названо дошкольное образование, раз у нас дошкольная образовательная организация, то, конечно же, самое главное у нас направление – это дошкольная образовательная деятельность, да, образовательная деятельность. Но это очень широкое понятие. Что в себя включает? Многие, конечно, говорят о том, что вот у нас только образование и ушло воспитание. Воспитание, дорогие мои, оно включается внутрь образования, да? Потому что у нас раньше была программа воспитания и обучения в детском саду. Сейчас у нас программа дошкольного образования. И само слово «образование» уже само за себя говорит. Образ, да? Мы даем ребенку образ человека, который, в общем-то, действительно может называться личностью. Не потребителем, а именно личностью высоконравственной, но пока как на уровне дошкольного, духовной, физически развитой, эстетически грамотной и так далее. Образ вот этот мы формируем, образовываем. Но что это такое за образовательная деятельность? Ведь, в принципе, воспитатель все время делает что-то конкретное. Да? У нас весь день расписан на режимный момент, на какую-то вид деятельности и так далее. И если спросить там, ну, какое вот у вас дошкольное образование, как вы делаете это образование, конечно, воспитатель потеряется, потому что это очень емкое понятие. Но в то же время нужно конкретизировать, какие же подходы у нас существуют в современной педагогике к образовательной деятельности. Итак, первый подход – это свободное воспитание, когда воспитатель совершенно не вмешивается в выбор ребенка, просто создает среду, предметную среду и так далее. И многие воспитатели, когда получили вот стандарты, начали как бы обсуждать, они вот и подумали о том, что мы не можем влиять на ребенка, мы вот создаем среду, ну как бы там влияем, но не вмешиваемся. Но этот подход, конечно, он имеет недостатки. Во-первых, ребенок не может сам по себе развиваться. Ребенку всегда нужно иметь пример перед собой, живого носителя этого примера. Так нет. То есть ребенок постоянно должен видеть какой-то образец, пример.
Во-вторых, конечно же, у каждого ребенка есть свои предпочтения. И может быть ребенок будет выбирать только те занятия и те материалы, те предметы, которыми он умеет играть, и которых он успешен, и получается, что ребенок будет формироваться как бы однобоко. Поэтому как бы вот этот подход, он нам как бы не очень подходит. Второй подход, здесь, в общем-то, берется за отправную точку возможный результат. То есть воспитатель знает, к чему надо ему прийти, сформировать какие-то знания, сформировать какие-то навыки, и он целенаправленно идет по этому направлению, бьет в точку. Но это получается как дрессура, да? Дрессирует как бы, учит, постоянно учит. То есть это уже абсолютное отсутствие свободы ребенка. У воспитателя есть программа, у него есть цель, на него идут тесты, его спросят, проверят, проконтролируют. Поэтому он у ребенка должен это все сформировать. И в общем-то вот этот подход, он каким-то образом был в последнее время до принятия стандартов, потому что каждый педагог, воспитатель, он знал, к чему идти. Поэтому это как бы такая учительский подход. То есть, по идее, педагог, который должен постоянно что-то у ребенка сформировать, должен что-то проконтролировать, даже дать домашнее задание на дом, дать какую-то тетрадку рабочую там нарисовать и так далее, он превращается в учителя, а не в партнера. То есть этот подход тоже как бы не соответствует стандарту. Разработчики стандарта, они остановились на третьем подходе, и, в общем-то, вся образовательная деятельность, согласно ФГОС, она основывается на так называемом культурологическом подходе. Культурологический подход – это основа образовательной деятельности согласно стандарта дошкольного образования. То есть педагог подбирает культурные практики, которые ребенку будут полезными, нужными, необходимыми для этого возраста и показывает способы их осуществления. Понятно все то, что я сейчас вам говорила? Значит, первый подход – свободное воспитание. В общем-то, воспитатель отстраняется только в предметную среду. Второе – это абсолютно такой вот учебная модель, когда воспитатель проводит конкретно занятия и идет к какой-то цели. Ну, а третий – это культурологический, когда мы как раз выполняем основную задачу дошкольного образования, а именно социализацию ребенка. Как раз вот культурологический подход, он направлен на социализацию ребенка, включение ребенка в социум, в общество, где он живет, показывая те нормы, которые приняты, правила общежития, внутри дома, за детским садом, на улице и так далее, общение, какие правила. Затем, конечно же, что относится у нас к культурным практикам, это игра сюжетная и с правилами, потому что именно через игру ребенок овладевает теми правилами жизни, да, в различных ситуациях. Это продуктивная деятельность, рисование, лепка, аппликации и так далее. Познавательно-исследовательская деятельность, через это ребенок познает как раз вот эти все причинно-следственные связи. И чтение художественной литературы. Потому что детская литература, она воспитывает больше, чем нотации взрослого и так далее. Именно художественный текст, он дает ту или иную ситуацию жизненную. Потому что для многих детей, вообще для многих людей, я думаю, и для вас тоже, книга явилась и является до сих пор главным педагогом и воспитателем. Согласны с этим? Не болтовня там с подругой и так далее, многократные какие-то беседы ни о чем и ни про что, а именно общение с книгой, с литературой, которая вам дает очень много информации, знаний и понимания жизни. И, в общем-то, вот эти культурные практики, они распространены по всему миру именно в дошкольном образовании. В любом
в детском саду есть вот эти 4 вида культурных практик. И они должны быть обязательно в каждом детском саду, конечно. Но кроме этого подключаются дополнительные культурные практики, которые уже в зависимости от необходимости, вот у каждого ребенка есть какие-то сложности, например, в одном или в другом, и воспитатель, конечно, целенаправленно работает и с детьми, которые имеют сложности в тех или иных навыках. Например, практическая деятельность или трудовое воспитание. Многие дети из семьи приходят, они очень хорошо умеют все делать за собой, самообслуживанием заниматься, и к уборке подключаются и так далее. Согласны с этим? Другим же надо дополнительно вот эту культурную практику осваивать именно в детском саду. Например, результативные физические упражнения, физкультура. Конечно, мы занимаемся физическим здоровьем, развитием ребенка, но некоторые дети проявляют такие способности в физкультуре, что мы предлагаем им дополнительные какие-то культурные практики в тех или иных физических движениях и упражнениях. Или, например, коммуникативный тренинг, развитие речи. Конечно, мы занимаемся речевым развитием детей, но некоторые дети дома абсолютно как бы изолированно живут. Родители с ними не разговаривают, сестер, братьев у них нету. Вообще общение у них очень суженное, это видно сразу по ребенку. И вот для таких детей, которые имеют вот проблемы, мы для них проводим еще и коммуникативный тренинг. То есть целенаправленно работая. Простейшее музицирование. Например, если из семьи музыкантов, то понятно, что родители начинают с раннего возраста учить вот этой культурной практике игре на каком-то инструменте. И семья художников и так далее. Но вы заметили, даже вот лучше всех у нас передача, вы сразу же видите соотношение, да, если родители там археологи, ребенок знает все, что связано с камнями и так далее. В общем, очень много взаимосвязей. То, что выходит из любое занятие, любое действие, любой процесс должен иметь для ребенка смысл. Он должен знать, что, чему он научится, что он усвоит и как его продвинет вперед. Не должно быть бессмысленной работы. Так, уважаемые коллеги, вот то, что сейчас я вам сказала, это понятно? Это такое видение пока. То есть как бы это методология всего того, чем мы будем заниматься вот в эти 2 дня. То есть основа для понимания сути всей, в общем-то, педагогической деятельности. Ну а сейчас уже мы перейдем конкретно к игре. То есть игра является одной из культурных практик, и чтобы вы понимали, ребенок должен научиться играть. Самостоятельно он играть не сможет. Игра – это культурная практика. Понятно, да? И, в общем-то, мы по играм детей можем судить о работе воспитателя. Можем судить? Да. Как на протяжении раннего возраста, дошкольного возраста воспитатель работал над осуществлением этой культурной практики. Это труд большой, научить ребенка играть. Но самое интересное, если ребенок наиграется в дошкольном возрасте, если он действительно реализует все функции игры, то, в общем-то, у него будут сформированы все личностные качества, и мы сможем через игру уже раскрыть многие способности детей. Простите. Так, ну вот посмотрите, значение игры для развития ребенка. Во-первых, конечно, в игре дети учатся общаться друг с другом. Почему? Потому что они соблюдают правила. Так? Мы рассказываем о тех правилах, которые нужно соблюдать, когда ребенок, например, находится в больнице, в магазине, на дороге, на машине едет, на автобус садится, в театр пришел и так далее. Любое место, оно подразумевает выполнение каких-то правил. И мы
ребенка тренируя выполнение этих правил, тренируя, практикуя. Не культурная тренировка названа, культурная практика, но в то же время она как тренировка у нас. Потому что одно и то же повторяется, и ребенок, конечно же, волей-неволей он это осваивает. И если этой тренировки не было, ежедневной работы, то ребенок это не осваивает. Поэтому, уважаемые коллеги, если вы с детьми работаете на протяжении 4-5 лет, то в старшей подготовительной группе вы должны уже видеть результат. Иначе куда же вы работали-то? Вы где, с кем вы были? Далее, игра способствует становлению не только общения со сверстниками, но и произвольного поведения ребенка. То есть поведение бывает произвольным и непроизвольным. Что такое произвольное поведение? Обычно это в раннем возрасте, в младшем возрасте характерно. Мы занимаемся, ребенок встает и идет в игровой уголок и берет игрушки и делает. То есть он не может сам себя заставить. У него нет пока этого механизма произвольности. Он не может себя заставить высидеть от начала до конца, дослушать от начала до конца, доделать от начала до конца и так далее. Непроизвольное поведение. Игра, она формирует произвольное поведение, потому что ребенку интересно, он хочет до конца доиграть. И это его уже время его произвольного поведения, которое он заставляет себя, увеличивается и увеличивается. Это тоже очень важно, да? Формирование произвольного поведения. И потом это, конечно, проявляется уже в других видах деятельности. В игре развивается мотивационно-потребностная сфера. Перейдем опять же к играм, которые направлены на повышение коммуникативного характера занятий по комизу. То есть в любом случае мы не открываем Америку своим семинаром, когда мы говорим о том, что именно игра является главным средством активизации детей, речи детей на коми-языке. Потому что если не будет на занятии игры, если не будет игровой ситуации, игрового персонажа, то не будет и самого занятия, и не будет вообще речи. Ребенок не откроет свой рот, и он не скажет на коми-языке ничего. Так ведь? Ребенок должен почувствовать желание говорить, у него должен сформироваться мотив высказаться на коми-языке. И поэтому, конечно, воспитателю надо очень постараться об этом. Сейчас я предлагаю вам разделиться на группы по 4-5 человек, как-то вот так группироваться. Я вам дам таблицы. И задание будет такое. Значит, здесь на таблице, но ничего не видно, конечно, на таблице вам. Ничего не видно, но здесь видно будет хорошо. Значит, здесь на таблице две колонки. Значит, здесь расписаны структурные части и необходимые элементы игры как особого вида детской деятельности. А мы знаем о том, что именно в дошкольном возрасте, ну и начало начального обучения ребенку самым главным локомотивом его развития является игра. Да? Не учеба, не занятия, а именно игра. Вот, поэтому и дошкольный возраст, в общем-то, нам увеличили до 8 лет, потому что именно до 8 лет превалирует игра. Вот здесь компоненты игры, и я бы хотела, чтобы вы обсудили и, может быть, затем раскрыли с какими-то примерами на какой-то конкретной игре. А слева здесь уже представлены компоненты игры как основного способа обучения. И тоже, пожалуйста, проанализируйте и раскройте с примерами, как вы понимаете. Потому что... Да, ну все. И, конечно, примеры ближе к обучению коми-языку. Тема по коми-языку. Примеры, да? Можно это я вам дам? Кому еще надо, могу взять. Позже.
Это видит кто? Ребенок. То, что слева держит в голове педагог, если мы хотим извлечь из игры максимум пользы для занятий по языку. Так? Так, ну опять же, вот воображаемая ситуация, это магазин игрушек, да, она может быть тоже либо виртуальная, либо созданная педагогом в интернет, да, в действительности с детьми. И опять же, определение конкретных языковых задач, это смотря опять же, что хочет педагог от ребенка, да, в этой игровой ситуации увидеть какой результат. Если это знакомиться с какими-то новыми игрушками и понятиями, это одно, да, то есть будет один результат. Если это какие-то прилагательные плюс существительные, то опять же другой. Если это построение каких-то фраз, просьба «я хочу купить игрушку», да, то это уже будет третий результат. То есть то, что вот это по определению языковых задач. Значит, что ребенок видит? Осознание детьми игрового результата. То есть у ребенка, когда он идет в магазин, появится новая игрушка. Ребенок видит это. А педагог, он, значит, с помощью того, чтобы ребенок купил новую игрушку, он должен построить правильную фразу. Либо использовать в своей форме речи какое-то новое понятие. Да, какое-то новое слово, да. Осознание детьми правил. Кроме того, что он выстраивает вот эти фразы, значит, тут еще воспитывается и нормы поведения. То есть он приходит в магазин, да, и какие-то новые нормы познает. Либо это в очереди нужно постоять, да, воспитывать терпение у ребенка. Либо это приветствие тех, кто уже находится в этом магазине. Либо это осмотр магазина, ну, в общем, какие-то вот нормы поведения вот в этом здании. Небольшую ремарку. Вот тут имеется в виду, это, конечно, хорошо, что вы сказали про морально-этические правила, они у нас обязательно должны быть в голове, но тут имеется в виду, что ребенок осознает, что если он придет в магазин и не попросит это на каком языке, то он не получит результат. То есть это осознание у него должно быть уже, когда он только еще собрался в магазин, взял эту сумку и пошел. И знает, он знает еще какие правила, что если мы приходим в магазин, мы должны поздороваться. Если будет какой-то вопрос у продавца, то на него ответить, он должен вводить. Но самое главное, что он должен что-то там приобрести, купить. Да? Вот это вот правильно. Потому что если он не скажет по форме, то ему просто не продадут. Да, поэтому тут как бы педагог, конечно, демонстрирует образец построения фразы, да? Но опять же это может быть просто устный образец. И может, как бы мы решили, как типа схемы, да? Какая-то схема таблицы, которая помогает и зрительно ребенку использовать и правильно воспринимать. Да, вот это вот тоже, вот это тоже очень важное замечание и правильное, что нельзя создавать детям дополнительные сложности. Вот это есть такое правило в обучении второму языку, в методике обучения второму языку. То есть, какая дополнительная сложность в чем? Ребенок очень хочет играть, он знает какие-то слова, но мы еще не уверены в том, что он может построить фразу. Но он хочет, очень хочет играть, да? И для его подсказки мы можем буквально вот эту модель вывесить рядом, да, эту тему вывесить на или модель какая-то. Так, возможность выбора конкретных игровых действий каждым ребенком. То есть тут получается выбор роли каждого, да, ребенком. Это может быть продавец, это может быть покупатель, это может быть мама с ребенком, это может быть консультант, который оказывает какую-то помощь, да, покупателю. То есть тут вот выбор как раз игровых действий каждым ребенком. А роль педагога вот в этом четвертом. Так, тут получается, ребенок, если он произнес фразу один раз, он покупает одну игрушку. Он ведь может проиграть и другую купить игрушку. То есть чем больше он построит фраз, тем больше он купит разных игрушек, тем больше времени он поиграет разные игрушки. Да, но вот тут еще очень, вот с магазином всегда у нас проблема. Вот, потому что можно бесконечно покупать, и это мы формируем потребительскую мотивацию. Он копит. Должно какое-то продолжение быть, да? То есть мы можем сразу же сделать там детский сад, или там почту, и так далее, что ребенок может выбрать. Вот эта игрушка, он с кем может поделиться, не просто себе находить. Он может подарить детский сад, детский поиграть. Он может пойти на почту и посылкой отправить. Там уже не коми-язык, там уже русский язык. Коми-язык у нас только в магазине. То есть не создавайте сложности. Но ребенок, вот через что формируется вот эта мотивация, это правильная? Вот через вот такие поступки. Вот поступки, они в
голове у ребенка как пример, образец остается. Купили, одарили. Купили, поиграли, надоело, опять подарили или там отправили по почте, или еще там кому-то подарили там из детей. Хочешь поиграть, вот поиграй, а там побежал обратно в магазин. Так ведь? Хорошо, спасибо. Так, ну, я думаю, схема понятна. У кого есть какие кардинальные еще замечания, предложения, как взрослые вместе? Нет? Выбор. Татьяна Михайловна? Татьяна Михайловна, у меня конкретный вопрос. Вот по этой схеме, как вы считаете, вот какие сложности, в каких моментах обычно возникают у педагогов? Чаще всего практика показывает. В чем наибольшая сложность? Мотив найти. Мотивация, она формируется где? Она создается в воображаемой ситуации. Как видно? Она вот тут вот. Мотив формируется. Если методику знать, то определение конкретных задач у них не будет проблем. Ну нет, а в чем вот практики? Когда продолжение вот этой игровой деятельности надо вот найти. Я не знаю, через игровую что продолжить. Ну а сами педагоги как скажете, в чем у вас больше трудностей? На каком этапе? Ну вот очень сложно. Творческое воспроизведение. То есть вот этот момент надо продумывать. Да? Вот, например, даже в магазине, если мы берем, каким образом воспитатель может предложить? Вот он пришел в магазин, он сказал, менем кола, кычаоланы и так далее, да? А менем кола, лыз, матч. Вот он купил, больше синего мяча нету в магазине. Поэтому дети, они должны, в общем-то, только эту модель для себя запомнить. Модель, как шпаргалка, может там на прилавке висеть даже где-то, по идее, вы облегчаете. Но там уже много других мячей, другого цвета, если вы по цвету хотите. Или если животные у вас, то разные домашние животные игрушки, или лесные животные. То есть игра в магазин, она ко всему подходит. И в овощной магазин, и фруктовый магазин, и так далее. Но, то есть если я модель показываю, то больше эту модель вы повторить не сможете, потому что нету такого выбора. Если она поляне сорвала цветок красного цвета, то больше красных цветов нет. Есть всех цветов, но красного нет. Поэтому дети должны уже свое творчество проявлять. Вот в этом творчество проявляется. Модель одна, а внутри слова другие. В этом творчество. Так ведь? Творчество и интеллектуальный труд, потому что извлекает из памяти. Полезно это было занятие для понимания. Ну а сейчас дальше уже как бы, может быть, быстрее, а может быть, уже как думать. Уважаемые коллеги, я вот хочу обратить ваше внимание на одну книгу. Это Елена Иосифовна Нигневицкая и Александр Михайлович Шахнарович «Язык и дети». Значит, Нигневицкая, Шахнарович, «Язык и дети». Она выходила в Москве в 1981 году. Уважаемые коллеги, вот эта книга, лично мне, она заложила основу понимания методики обучения по языку. Язык и дети. Тоненькая, маленькая брошюрка. Вот эта Елена Иосифовна Нигневицкая, она может сказать, что основоположник вот этой методики, вот игровой методики обучения языку. Потом уже как бы подхватила Екатерина Юрьевна Протасова, но это вот одна и та же школа Шахнаровича. Но Александр Михайлович Шахнарович это доктор наук, как бы руководитель вот этой группы. И в общем я у нее училась в свое время. Я же давно уже работаю. В 1984 году я вот училась на курсах как раз у Нигневицкой. А потом уже я прочитала эту книгу, и потом уже возникли программы по методике по обучению по языку детей дошкольного возраста. То есть все имеет свою основу. Если вы эту книгу прочитаете, то вы много чего, конечно, поймете.
Она, по-моему, есть в Ленинской библиотеке, а может быть и в интернете уже сейчас выпустили. И, в общем, какие правила я для себя вывела, и что надо всегда, в общем-то, для себя помнить. Прежде чем приступить к игре, надо ответить себе на вопросы. Какова цель игры? Чему в ней должен научиться ребенок? То есть вот эту культурную практику осваивая, чему должен ребенок научиться? Какое речевое действие он должен выполнять? Тогда какая модель будет вот для этого речевого действия? Умеет ли ребенок строить высказывание, которое мы хотим извлечь в этой игре? То есть вы сами знаете, бывают ситуации, когда мы игру организуем, ребенок молчит. Мы начинаем подсказывать, начинаем тянуть, начинаем за уши вытаскивать. Игры нету. И вы сами понимаете, почему нету. Если ребенок не владеет теми формулами речевыми и теми словами, которые мы хотим извлечь в этой игре, игра развалится сразу же. Поэтому мы всегда сюжет игры, игровую ситуацию, мотивацию всегда говорим на каком языке? На понятном для ребенка языке, на русском. Потому что ребенок, самое главное, должен понять задачу. Потом он должен повторить вот эти фразы, которые он должен использовать, эти слова, увидеть эту модель, эти модели расставить, чтобы ребенок знал, видел эти шпаргалки, подсказки. И только потом, мы говорим о правилах и начинаем игру. Только тогда у вас игра получится. Иначе у вас не будет игры, дети не будут говорить. Дети не говорят, потому что они не знают, что сказать и как это использовать в речи. Поэтому это очень важно. Второе правило, и то есть для чего мы организуем игру? Или мы закрепляем эти слова, или мы хотим, чтобы ребенок, мы соединяем уже несколько тем, и в этой игре ребенок должен этими словами пользоваться. Но для вас всегда любая игра вот такого сюжетном плане, она всегда для вас тест. Как ребенок усваивает слова, насколько он понял их значение и умеет произносить, использовать по ситуации. Затем, когда вы ответили на эти вопросы, вы должны сами превратиться в ребенка. Почему у нас нет игры в детском саду? Потому что воспитатели сами не умеют играть, забыли детство. Но самое интересное, когда я в колледже работала со студентами и спрашивала, вот во что вы играете, как вы... Студенты сами не знают, как играть. То есть не умеют играть, не умеют продолжать, не умеют зачин делать, сюжет, ситуацию. Нету вот творческих каких-то таких вот замыслов. Вот это самое страшное, потому что если воспитатель не умеет играть, если он не креативный, если он не предлагает различные вот эти вот интересные ситуации, то как вот ребенок учится? Ведь вы живой носитель этой культурной практики, да? Живой носитель игры. Если вы не умеете играть, ребенок не научится играть. Не умеете говорить, не научится говорить, не умеете рисовать, не научится рисовать, и можно этот список продолжать. Почему мы говорим, что педагог дошкольного образования – это универсальный педагог? Вот, значит, превратились в ребенка и придумали, а какая ситуация вот будет интересна, чтобы это высказывание возникло. И не элементарный вот это магазин, а придумать надо то, что близко ребенку. Взять вот те мультики, которые ребенок смотрит, те сказки, которые читаем и так далее. Соединять вот в жизни. Фантастические сюжеты, придумывать какие-то необычные ситуации, у ребенка загораются глаза. Третье правило. Опять же, нужно подумать, как мы можем обрисовать эту ситуацию ребенку, чтобы ребенок сразу принял эту ситуацию. Может, какой-то атрибут внести. Тканями можно очень много ситуаций создавать, да, разноцветными тканями, транспарантами какими-то и так далее. Очень много интересных. Ну и, конечно, четвертое правило, надо с удовольствием играть с ребенком самим. Вот это те правила, которые я извлекла из этой книги, но в этой книге, понятно, она направлена именно на раскрытие методики обучения языку, и поэтому вот все эти тонкости там раскрываются. Невкивицкая, она сама
кандидат психологических наук, Шахнарович доктор филологических наук. И вот эта вот психология и филология, они соединились. Мы сейчас опираемся на методику Екатерины Юрьевны Протасовой, очень много обучались уже на ее семинарах. Она сама кандидат филологических наук, и она защитила еще докторскую по педагогике. Поэтому у нее тоже соединение филологии и педагогики. Поэтому вся ее методика, конечно, очень такая вот исконно педагогическая. Понятны эти правила? Да. Ну и опять же, вернемся уже просто к перечислению. Вот для обучения языку, какие виды игр можно использовать? Я, наверное, думаю, что они все у вас используются. Сенсомоторные, когда с цветом, движением, формой и так далее связано. Строительные, да, создаем ситуацию. Ролевые, настольно-печатные, фольклорные и подвижные. Манипуляции, когда мы все показываем, например, делая большой пирог, что мы берем? Муку просеиваем. То есть вот эти все движения ребенку тоже очень важны. Различные движения руками, когда ребенок соединяет слово с движениями, с речью, в общем-то, это очень важно. Конструирование, театрализация и художественно-изобразительная деятельность. Ну и почему вот это очень важно, вот эти игры? Во-первых, мы объединяем детей и говорим на коми-языке. Во-вторых, мы погружаем в коми-культуру. Вы знаете, что, в общем-то, язык и культура, они одновременно должны идти. Любая тема по коми-языку, она должна внутри включать культурологический аспект исконно традиционной коми-культуры. Да? Кухня. Коми-кухня, там продукты питания, включаем одежда, коми-костюм, жилище, коми-изба, животные, коми-лесу и так далее. То есть обязательно оно рядом должно идти, и на занятиях не надо скупиться, но отводить хотя бы немножко место вот этнографическим каким-то вот сведениям, потому что детям это интересно. Альбом как-то создавать такой вот интересный. И, конечно, любая игра, она дает повод ребенку высказаться на мотивальном языке. Ну, еще какие игры? Настольно-печатные, с карточками, домино, лото, бинго, маршрутные, телевизор, схемы, поля различные, волшебные вещи, волшебные свойства предметов, одушевление предметов, ну и различные сюрпризы. Все это должно быть на занятиях по коми-языку. Оно все создает игровую мотивацию. Понятно, что мы не всегда будем создавать вот такие громоздкие игры. Это на этапе закрепления, повторения, проверки. Да? Но обязательно в конце каждой темы должна быть вот такое. А внутри каждого занятия мы включаем различные виды игр, которые имеют уже цели на повышение интереса ребенка к занятию. Так. Ну и опять же, что еще можно использовать на занятиях по коми-языку? Игровые, я повторяюсь уже просто, игровые поля, формы, персонажи, но это есть, в общем-то. Я просто вас обращаю ваше внимание, персонажи, используйте наших героев. Кикурулю, петушок, Ватпель, собачка, Шепту, кукла, Юппель, это радиоперсонаж с большими ушами. Пусть это будет чисто коми наш, ну понятно, герои коми-сказок, они участвуют в нашем занятии. Совместное создание игры приключения с развитием сюжета, то есть обговариваем с детьми, но всегда туда включаем уже коми-слова, коми-содержание. Переход от предметно-практического взаимодействия к ролевой игре. Например, что-то сделали, какие-то, продемонстрирует у нас мастер-класс Ирина Владимировна, как раз вот от предметно-практической деятельности уже можно перейти к ролевой игре. Компьютерные игры, создание обыгрывания игрушек условных объектов, стимулирующих определенный вид речи, сюжеты телепередач и мультфильмов, волшебных сказок. Вот поднимите руку. Кто использует хотя бы частично вот сюжеты детской передачи «Пчелы-пчелы»? Для кого мы это делаем? Каждая передача, она имеет дидактический смысл. Имеется там
какие-то моменты именно обучения, именно вот ситуации на размышления, нравственная задача, игры и так далее. Почему не используете такой большой? Я больше не буду тогда делать передачу. 20 лет создаем передачу, она не входит в практику работы. Надо вот нам семинар провести специально для того, чтобы вот именно каким образом сюжеты передачи, они находят отражение в образовательной деятельности. Буквально мы открываем, буквально нас каждый год закрывают передачи. Мы постоянно защищаемся. Нам уже не дают возможности выезжать в район, уже защитили вот этот момент. То есть уже создается, вы нас заметили, абсолютно передача павильонная на основе мультиков. А вы даже это не используете? Используем, как нет. Используете? Конечно. Ну, может, мультики смотрите, но именно сами Пипу и Ваткеля. Вот именно вот то, что они программируют. А еще у вас видео там обязательно есть. Конечно, вот у меня сейчас передо мной стоит задача, личная задача, создать, может быть, какие-то, может, часть передачи именно направленная на обучение по языку русскоязычных детей. Не знаю, просто с какой стороны подступиться. Может быть, это расширит аудиторию. Потому что, честно, на том языке, конечно, Я прям готова сотрудничать. Да? Ну, давайте, будем думать. Да. Ну и вот обратите внимание, значит, маршрутные игры, а их должно быть очень много на все темы, речевые, языковые, должно быть много маршрутных игр. Не обязательно тоже громоздкие, буквально различные лабиринты, какой-то сюжет простейший. Вы эту маршрутную игру делаете вместе с детьми на ватмане и играете с детьми при помощи фишек. Лабиринты, ну и телевизор. Почему-то тоже я не вижу особо телевизора в группах, где идет обучение по языку, хотя через телевизор можно продемонстрировать очень много различных талантов. Даже вот тут вот сюжет заменили просто, а принцип-то работает все равно. Не телевизор должен быть обязательно. Театр, как вид игровой деятельности дошкольников, но не тот театр, который детьми зубрится, заучивается и так далее, а тот, который проигрывается именно творчески. То есть много раз одну и ту же сказку мы показываем на кукольном театре, на рисунках, на еще каких-то моделях и так далее, самодельных персонажах. И потом раз, ребенок уже там создается ситуация, когда они играют в театр, но уже используют те реплики, которые они усвоили. То есть, по идее, эта вот театрализация должна в этом проявляться в обучении по языку, а не вот эти, опять же, громоздкие постановки, когда ребенок идет, репетирует, зубрит слова, которые мало как понимает. Оно не дает ничего для речевого действия детей, только, может быть, эстетическое удовольствие, когда он в костюмах уже участвует в постановке. Так, ну и для повторения последовательность отработки речевых действий, вы знаете о том, что вначале мы много времени уделяем на то, чтобы ребенок начал понимать слово, словосочетание, предложение, связанный текст. Много времени. Именно взрослый понимает со слов взрослого, чтобы он научился понимать буквально с подсказками, с картинками и так далее. Потом ребенок уже самостоятельно понимает, когда мы проводим, например, игру переводчики и так далее. Потом уже от понимания в конкретной ситуации он уже переходит в общем пониманию. То есть взрослые пришли, он уже понимает, о чем говорят. Там здороваются, прощаются, спрашивают там и так далее, какие-то элементарные вещи. Потом, опять же, мы учим ребенка говорить с помощью взрослого, он научается говорить самостоятельно, а затем уже обязательно должен быть вот такой ритуальный обмен репликами, и вот эти ритуальные реплики мы уже начинаем буквально в первый год обучения обводить, когда встречаемся, прощаемся, принимаем пищу, начинаем занятия, внутри занятий и так далее. Ежедневно с утра до вечера одно и то же повторяется. Это должно быть как бы таким, я думаю, обезьяну можно научить понимать это все, а в конце, в старшей подготовительной группе дети должны, в общем-то, эти слова говорить, осознать и говорить. Я не говорю про все темы,
которые, конечно же, может быть, многими детьми не устраиваются, если нет ежедневного обучения языку. Если 2 раза учим язык, ребенок не усвоит никогда. Он только на звучание может разделить, это коми, а это русский. Вот он чего может усвоить. Если ежедневно будет язык, то ребенок очень хорошо усвоит артикуляцию, она останется на всю жизнь, звукопроизношения. Он усвоит на уровне понимания. Ну и, конечно, зависит от той среды, где он попадет, он активно будет включаться в язык или нет. Но хорошее начало для языковой личности вы, конечно, дадите вот этой своей работе. Ну, идеи эстонских коллег еще так вот напоследок. Вот очень интересно, конечно, я думаю, многие тоже присутствующих участвовали в семинаре, который проводили нам эстонцы. Мы, конечно, собирались поехать в Эстонию, и они нас там ждали, специально был проект, но как-то все так получилось с этой и визами, и подорожанием, и евро, и все, в общем, как-то так, визу не стали делать тут, надо было ехать в Москву, и это, конечно, евровизу и сложнее. Но в любом случае, у них, конечно, очень интересный опыт работы. Одна фотография стерлась. Тут, в общем, интересное то, что в детском саду проводят разноцветные дни недели. Один день, например, синий. И дети все в синем, например, и все синие. Красные, желтые, зеленые и так далее. Да? И о каждом дне они потом создают вот такие альбомы. То есть фотография, где они там сидят в таких вот, может быть, у них возможности, конечно, получше, чтобы они могли приобрести комплекты футболок разного цвета. Это было бы, конечно, интересно, да? Но это слишком дорого. И вот очень интересная информация. Ну, можно там что-то придумать, какие-то накидки, да? Элементарные. Ну, в общем, идея самая интересная. Затем они все предметы раскрашивают в синий цвет. То есть у них лос пуза, лос акань, лос ош и так далее. В этот день все синее, а в другой день все красное. То есть как бы все предметы они называют именно только этим цветом. Очень даже такой хитрый ход для закрепления слов. Не имя, не цвета, а именно других слов, потому что ребенку нравится вот все это называть. Ну и вот дисплей метод, когда они буквально на стене вывешивают какую-то картину, которую нужно, чтобы ребенок об этом научился рассказывать или описывать, и шаблон окна. То есть что ты видишь за окном. Вот эта картина за окном каждый день меняет, ну не каждый день меняется, в зависимости от темы, и ребенок получает возможность подойти и рассказать, что он видит за окном. То есть он тут получает культурную практику, каким образом говорить о той или иной ситуации, а затем уже за окном понятно, что можно обо всем этом тоже рассказать. То есть то, что мы не видим за окном, мы можем создать вот таким вот методом, дисплей-методом. Вот. Ну и вот на сегодня эта информация на этом завершилась. Сейчас там курсы, чья дворсами, да, помните, тут белый даже. Çile ve klaslı dünyalı kıcınayı bujone goçazını Дучава чача. Если я чача, скажу чача, но уже утром. Вот. Сегодня мы покажем вам робототехнику на основе кружковой деятельности. И дети покажут вам игрушки, которые они могут создавать, они могут шевелиться, прыгать, снимать и так далее. Но сегодня ребята к нам приехали в гости. Издалека. И мы бы хотели с ними поиграть. Давайте поиграем с ними в этот раз. Так, давайте, возьмите, пожалуйста, по одному. Играйте себе. руки поднимайте. И не видите, пожалуйста. Давай.
Фельяс, Шиняс, Ны, Бом, Коп. Так, начинаем мы с первой схемы, так. У нас в итоге получится вот такой вот зайчик. Посмотрите, детали. Мы сопоставляем, мы их отличать учимся. Мы считаем, пересчитываем детали. Это 5 на 10. Они получаются Самая первая постройка. Самая первая постройка у нас Самая простая. Он вообще идет выше. Да. Потому что тут прям нужно зацепить какую-нибудь штучку. Соединения они твердые. Сами детали они твердые. Вот, смотри. Вот она у нас, вот у нас зайчик, смотри. Я разбираю сама. Им жалко это. Вот. Им жалко. Мы их оставляем. Они уходят, я потом здесь. А на следующий занятие они Алена Васильевна. Посмотри, посмотри, видишь, она как раз здесь где-то должна быть ошибка. Где ошибка? Да. Джека человек сделала. Уже. Надо подправить. Я сегодня голову. Дальше ушки. Не расстраивай. Я говорю, точки просто точку тык-тык. Рисуй ушки. Нет, глазки. Нет, глазки. Дай посмотри. Вот. Я ушки. Так. Вот так. Это вообще-то не... Вот это вот такой. Анжелика. Таишин, Таеныр, Атае. То есть либо это будут продукты, либо овощи, фрукты, обувь, одежда, игрушки, может быть детская одежда. И в соответствии с выбранной тематикой, да, вы выбираете картинку. Когда картинки вы выбрали, вам необходимо оформить собственную витрину магазина. Значит, что у нас получается? Ну, например, сейчас быстренько покажу. Но обязательно не забудьте про дверь, да, обязательно обратите вход в магазине, ну, совершенно свой, очень умеете. Сейчас я очень быстро, не очень красиво, вот я выбрала себе картинки, овощи, фрукты, например. Красиво, то есть я вырезала, красиво там подумала, как расположить, располагаю, и у меня получается... Так, сейчас я очень быстренько. Да, и у меня получается магазин, который может называться как? Овощи и фрукты может называться.
Затем можно выстроить улицу магазина. И используя маленькие игрушки, ну, может быть, там от киндер-сюрпризов или какие-то фигурки, можно давать задачу этим игрушкам, то есть гулять по этой улице, может быть, в какой-то магазин заходить, но это уже давать на коми-языке, да, чтобы дети понимали и, соответственно, выполняли какие-то указания. Потом они могут сами перейти на какие-то диалоги. Вот. Ну, если как просто настольно-педагогическая игра, вот, ну, я вот эту игру использовала для обучения чтению, честно говоря. То есть вот также дети у нас делали разные магазины, а названия я печатала на отдельно, ну, то есть они не должны быть наклеены, да, отдельно лежат названия, отдельно магазин. И дидактическая задача, то есть подобрать, прочитать и подобрать к магазину, да, его, собственно, правильное название. Но это на русском. На коме, я не знаю, еще, наверное, детки все-таки не читают, но хотя можно и попробовать. В принципе, зрительная память, наверное, сделать свое дело и тоже как бы то есть, значит, смотрите, ваша задача сейчас придумать свои магазины, их оформить, и затем, я скажу, что еще. Вот она. Значит, вы можете каждый для своего магазина, то есть, ну, игра пока в одном магазине, поставить свою цель, какое речевое действие ребенок должен выполнить и по какой модели должен действовать. Можете сами предложить. Ну и может быть какую-то свою игровую ситуацию, которую можно здесь обыграть, вы можете тоже делать. Так, все понятно? Вопросы есть? Ну, все, работаем. Нет, и, пожалуйста, окна, двери, вывески, все как хотите сами. Можно вот это сделать бумаги. Ну, может быть, и журнальный какой-то. Ну, окна, двери, может, где-то журнальный. Ну, может, не знаю. Ну, когда мы даем детям такое задание, то есть можно объяснять их подругу, да, когда можно развивать. Вообще сам материал, как вы знаете, да, в большом ящике вот такого материала, да, который много. И вместо того, чтобы его выбросить, ну и какой может быть диалог, и как диалог? Например, в коме, ну, то есть нужно обращаться, да? Видеолон, уже там слово. Менен кола платье. Где нужно платье? Либо и дети А второй, значит, продайте, то есть у вас как бы покупаете и продаете, да? ну, если можно же тоже использовать там, сделать продавцом. Да, можно, конечно, сделать, можно использовать Диалог. Когда соображение дадим, они назначение дадим. Да, у ребенка дома есть мама. Решили маме подарить цветы. Идем в магазин, Буза Шанин говорит, Бурьян Кушан Мишадер. Мне друзья нужно кошачки. Можно переговорить, они покупают цветы. Замечательный магазин. Видели, да? Можно красиво. Да, вот Да, такой вот магазин магазин. цветов, да. Спасибо. Дальше они вот здесь как раз я смотрела, у них магазин игрушки. Рассказывайте про свой день рождения. Magazine ceea ce am spus așa mine, Igur, я почему игрушка, сонская, славянская,
Значит, Кочка, Петлка, Бэтлисная, Ручка, Колис, Керкатагы. Ну и Звербетка отшуйсная. Руч, Энбер, Литен, Стрейтам, Вай, Гуль, Керка. Миан, Бырын, Вощис, Эконом, Керка. Вот представлен и небо, мы небом. Учись небом, уши небом, небом шкаф, небом мулос, небом Джеки, Стрейтам, Тенет, Вы, Вича, Керка. Спасибо. Спасибо большое. Так, кто еще хотел про свой магазин рассказать? Нет. Чёскит уют маркет. Чёскит тоже магазин. Только задал меня говорю миньон. Я скоро не стану видеть меня здесь чёскит торг. Здесь чёскит юмо камбре. Забрались. Вот так много. Чёскит торг я камбре. Керка. Ой. Bizi snimayt ışıktın. Ну-ка сутлы вылезь. Вылезь сутлы, бедгедлы. Просто. Миньон, я сказала, я шевичезла. Очень красивый дизайн. Чаще снимайте все Товарищи дизайнеры, ой, какой большой, посмотрите, прям супермаркет. Татьяна Михайловна. Мы не умеем говорить спокойно, но мы вас приглашаем в наш магазин Жорич, где вы можете приобрести цветы на ваш вкус, на любой цвет, на любой аромат. Так что приходите, заходите, выбирайте, покупайте. И на любых вещах. Замечательно. Так, еще у нас есть 83-й детский сад. Нет, мы очень это тщательно купили. Они настоящие магазины открывают. Настоящая реклама. Ну уже что не доплыли, Да, договорили, что есть. да, показывайте. Чуть-чуть осталось. Что ж такое? Насколько я поняла, магазин часов. Все должно быть точно и быстро. Ремонт. Стройка. Ну вот, уважаемые коллеги, как вы посчитаете, вам такая игра пригодится в работе? Вот это как раз от практической деятельности, предмета практической деятельности, мы переходим к ролевой. Вот это как раз показатель, вот например, этого действия. Мы с ребятами делаем вот целые города, то есть можно здесь сделать и аптеку, и детский сад, и так далее, и проигрывать какие-то ситуации на улице. Можно правила дорожного движения, ну, разные варианты, правда, я на русском это все делаю. Вот. И чем хорошо, это просто сложили в коробочку, оно не занимает много места. В отличие, если вы делаете макет города, да, потом он пылится, и не знаю, когда его пристроить, когда он мне нужен. А здесь сложили, положили, и в любой момент достали. Такое получается пособие. А плюс еще, если оно сделано руками детей, то это очень интересно, и дети это как-то им ближе. Ну я сама человек, не люблю Между разными частями учащенных. Учат части набор. И выброс, и щелем форма. Вот, Али, ходы без кучера, озмич. Тача Петкедлы, пожалуйста. Все у нас дизайнеры Работали. Да, отработали. Покажи, Ну, у меня сказочка не очень получилась. Меня магазин, слушай, идем в магазин. Меня магазин, медческий,
И последний магазинчик у нас. Ой, нет, меня еще не готовы. Ну, хоть не пятна. Еще такой красивый, большой. Мне нужно вот чем-то праздник было. Сила полумича пашташный. Вот я магазина шишуши мича пашка, вот с камнем, дыром, платье, кофта, гачка. Вот. И вот это смола праздник было. Сейчас у нас начинается педагогическая гостиная. Конечно, хотелось бы, чтобы тут были мягкие диваны, кресла, камин. И чтобы мы были в таком вот расположении духа, потому что в гостиной обычно чинно-мирно беседуют и рассказывают о самых интересных каких-то вещах. Но мы эту обстановку всю представим. И основная цель, в общем, нашей педагогической гостиной – это рассказать о том, что лучше всего получается и что дает лучший эффект, результат в работе с детьми. Конечно, мы не пустили все это на самотек и, как говорится, обсудили со всеми участниками семинара, кто будет на какую тему выступать, чтобы все было организовано. Поэтому вы видите уже, что в педагогической гостиной у нас определены темы для обсуждения. Но я вас прошу, конечно же, раз это гостиная, то это должен быть не просто монолог, это должен быть какой-то диалог, обсуждение, да? Подключаться к обсуждению тем. Поэтому давайте договоримся так, что мы слушаем выступление 10-15 минут, и обязательно кто-то высказывает мнение свое. То есть, чтобы был вот такой вот не просто игра в одни ворота, чтобы человек услышал, в общем-то, какое-то оценочное суждение. Хорошо? Поэтому регламент выступления 10-15 минут и обсуждение где-то минуты 2-3. Итак, давайте мы будем по порядку, который у нас есть в программе, предоставлять слово. Первое слово мы представляем Евгении Валерьевне Мартыновой, воспитателю детского сада села Пашга. И она будет нам рассказывать об использовании интерактивных игр по обучению по языку. Компьютеры плотно вошли в нашу жизнь. Да? Теперь без компьютерной грамоты не то, изначальная хотя бы. Поэтому дети очень любят компьютеры. Из этого уже жизнь никто свою не видит. Поэтому надо, конечно, пользоваться этим. И вот в обучении, кроме того, новые современные возможности инициируют педагогов и нашего учреждения к решению образовательных задач разными путями, один из которых – применение новых средств ИКТ. Одна из годовых задач нашего ДОУ была повышение качества образования и воспитания ДОУ через внедрение современных педагогических технологий, способствующих самореализации ребенка в познавательно-речевом развитии. Способствовала эта задача созданию педагогами новых интерактивных игр. Кроме того, наше учреждение является опорно-методической площадкой по языковому погружению. Я сама первый год работаю по этой программе во второй группе раннего возраста. А в январе этого года нашу группу оснастили еще и смарт-доской, даже для малышей. Да. Еще, может быть, конечно, добавлю от себя, что я, поскольку являюсь участником ансамбля народного хора «Зарава», пою у нас сейчас будет защита звания, поэтому приглашаю всех в воскресенье, 12 часов, попутно рекламу сделаю. Вот. И муж мой, руководитель этого коллектива, Дмитрий Владимирович, вы его видели, который на баяне у нас играл. Да, все это способствовало, когда Лариса Геннадьевна приезжала к нам в садик, она сказала, у тебя есть опора, работай в этом направлении именно с музыкальной, точки зрения, да, это все пойдет, конечно, у нас в планах. Вот. Но пока я хочу вам представить именно интерактивные игры, которые создавали мы в моей группе. И первая игра, которую хочу представить. Как она создавалась? Смотрели с моими детками мультики. Теремок ТВ сейчас, наверное, все смотрят. Там есть такая игра-песенка. Дед Мороз, не щипай меня за нос.
Я так тут подумала, такая игра, в принципе, можно в игру превратить песенка, да, и очень легко переделывается на полный язык. Идея пришла, сразу быстренько все перевелось, и мы с детками играем как раз вот именно на обучение частей тела. Замечательно играется. Вот, собирайте ручки, сейчас будете детки, глазки все такие все. Я говорю, я только буду, хорошо, да, вторых родителей не будет. Повторяем за мной. Кадифы. Кадифы. Эй, чепля, меньшим, пей. И чепля на певице. А мне чепля еще спутник будет. Вот. И будет тут, чепля. Кадифы. Кадифы. Эй, чепля, меньшим. Ой, чепля. Ну вот, таким вот образом, да, русские люди, да, не по-русски все равно говорить. И вот эта игра, мы очень детками любим, на Новом году мы играем с ними, то есть Дед Мороз приходил и все, тоже с ними замечательно играл. Таким образом, части тела очень быстро запоминаются, они все, руки, ноги. Голова постепенно пришла, там, пень, по-моему, уже добавили. Вот таким вот образом. Ну и когда спецсовету надо было готовить интерактивную игру, долго думали над темой сначала. И вот пришла идея, почему вот эту игру не реализовать в интерактивной игре. Получилось. Посмотрите, пожалуйста. Правильно, озвучка идет, вот тут как написано, да? И озвучка идет кодифы, ты чепля в вещем пей. И вот ребенок должен на смарт-доске, да, подойти и закрыть именно ту часть тела, которую озвучена, да, вот именно петь. Если нажимают на ушки, ручки, видите, да, не закрывают эту часть тела. Если они неправильно нажимают куда-то, например, щин, да, вместо петь. Дальше уже песенка такая есть. Вот эта песенка будет просто звучать вот весь момент. Не надо, слушай, тут просто идет закрепление домашних животных. Да? Работала сначала? Ну давай рассказывай. Ну вот, песенка должна петься. Да. Ой, очень хорошо. Ой, пету слычи, адор юный, чуксащий тырьи. Каны пету, пету не пету. Если недоделанная игра, именно звука не хватает здесь. Тоже знаю поддержку каша, киш-кош. Много можно игр придумать на эту тему. В данном случае я взяла коды выводчик. Не коды, да, да. Прослушали поддержку, можно ее включить еще раз и еще раз. Тут ее предусмотрено это, чтобы запомнить. Выучили с детьми, например, а потом уже играем. Иллюстрация из книги, да, из книги Мешкова. Художник Рудольф Акилога. Замечательный художник. Когда их будете оформлять эти игры, обязательно все это прописано, правда, не да. Так, вот тут вот не хватает просто озвучки, да, и коды. Вурдыш, мы вырча. Нажимают, например, сюда, начинаем. Вурдыш, шипичка, да? Оз. Вурдыш, билича. Оз. Вурдыш, керпорода. Да. Вот этого у меня еще пока не было. Лариса Геннадьевна не хочу. Ну и почекай. Закрепим с вами потише. Керкалепте. Ош, керкалепте? Да. Ну и почеши. Ошибичкада. Ну и больше руч. Руч, блин, пожалуйста. Блин, пожалуйста. О,
Клин пожалуй. Клин пожалуй. Да. Ну и последнее. Вы заметили, что на иллюстрации не хватает одного героя из песенки «Потешки». Кто это? Песенки «Каша-каша» и иллюстрация тоже была. Надо было внимательно иллюстрацию просмотреть, и не только ее прослушать. А вот на внимательность детям. Вопрос, кого не хватает в иллюстрации, наоборот, а он есть в «Потешке». Каша, есть кошек в «Потешке» и иллюстрации есть. Муравей. Говорят, да? Не щуча, щич. Щич очень пишка, да. Вот тут на рисунке пока ушились, наверное, и бочком, да. Фаза уже строились, но дома еще не готова не нарисовали дятла. Спасибо за внимание. Кого нету-то? Воспитатель детского сада номер 83 города Сыктывкара. Тема «Мнемотехника в работе по обучению коми языка». Дайте ребенку картину, и он заговорит. Учите ребенка каким-нибудь таким неизвестным ему словам, и он долго и напрасно будет мучиться над ними. Но свяжите их с картинками, допустим, даже 20 слов, да, и ребенок будет их нарисовать. Так, Константин Дмитриевич Ильинский. Итак, самый эффективный способ применения любой технологии воспитания на языке ребенка – это игра. И именно мнемотехника в этом смысле настоящая классика. Понятие мнемотехника происходит от греческого, и в переводе означает искусство запоминания. То есть это, можно сказать, это как котировка. Мнемотехника или мнемоника – это технология развития памяти, совокупность правил и приемов, облегчающих запоминание и увеличивающих объем памяти путем образования дополнительных организаций. Основными элементами мнемотехники являются это мнемоквадраты, мнемотрожки и мнемотаблицы. Мнемоквадраты вводятся уже в возрасте 3-4 лет, это младшей группы. Средней группе вводятся при ученику языку мнемотрожки, и уже в более старшая группа это мнемотаблицы. Занятия по данной технологии проводятся от простого к сложному. То есть сначала идет ознакомление с мнемоквадратами, затем идет переход на мнемотрожки и уже к сложному мнемотаблицам. В своей работе по ознакомлению с своими словами мы используем мнемотквадраты. Для начала дети знакомятся с мнемотквадратами, понятными изображениями, которые обозначают одно слово, либо словосочетание, его характеристики или простое предложение. Например, по теме животные, человек, игрушки, цвет. Сейчас мы посмотрим, какие они могут быть. Например, мнемотквадраты по теме животных, взяты из игры «Помню кто». Мыс, ухо, да? Каждая картинка отдельно, это мнемотквадрат. Да? І мнемотквадрати на дійстві. Дуже добре скажемо. Слово, що є, було, була, фото.
И уже далее идут мнемодорожки. Занятия усложняются, демонстрируем мнемодорожки. Это уже квадрат, состоящий из 3-4 картинок, по которым можно составить небольшой рассказ уже на 2-3 предложения. Например, Тань, девочка Тань, ое, ол, Нутка, Единка, Оса, Мачи. Нутка, Шое, Шони. Мнемодорожку можно использовать при разучивании коротких стихов на полном языке, простых загадок, чистоговорок, текстов, подвижных языков и выполнение алгоритма действий, например, режимные моменты, правила поведения и проговаривание выполненных действий на полном языке. И самая сложная структура это уже, конечно, мнемотаблицы. Они представляют собой изображение основных видов, в том числе схематические, по которым можно заполнить и уже воспроизвести целый рассказ из стихотворений. Ну вот такого вида мнемотаблицу я вот здесь привела в пример. В подвижной игре о стороне ветра. В русской игре, да? Ну, как в принципе видно, да, военные, свои зумя, кош придоры, мапищам, иначе места, сеча, шойчу, что смертки. От Италии гора Чула. Бог нас знуты, да? Эдме. И вот такие вот мнемотаблицы я сделала на тексты русских песен, перевела и на комик. Они, ну, здесь, девочки, совершенно то, что мы делаем. Цветные варианты у меня лежат в группе, то есть дети даже сами подходят, они уже запоминают, даже бывают моменты, уже замечают, там, например, у меня девочка, а давайте позже, не позже, чего, ну уже, то есть вот плюс такой, так скажем, в этом есть. Схемы что-то где-то вот с интернета по теме, слово подошло, понравилась картинка, вот здесь, например, тоже сейчас, вот, не знаю, девочки, кто-то был в марте или нет, на базе сада, но до этого с ними разучивали песню по мнемотаблице вот этой, сейчас скажу, «Пчелами на кесы». Ну, вот такие вроде юморные картинки, да, слово «плюх», да. Прочитали. Да, «Пчелами на кесы». Ну, видно, да, картинка, девочки? Да, девочки, поближе подойдите. «Пчелами на кесы». Хлоп, хлоп, хлоп. Пчелами на окьясы. Топ, топ, топ. Пчелами на банбокой. Плюх, плюх, плюх. Выбросли нам банбокой. Да? Плюх, плюх, плюх. Пчелами на гондорой. Чмок, чмок. Пчелами на пиньясой. Пчелами на нырой. Бип, бип. Ну, нырой, ну, не видно, да? Да. Пчелам менам челе, пчелам джурдук ясно. Они быстро запоминают. Такие картинки, тему очень. Но я думала, что будет сложно, но в принципе вот нам 3-4 года пошло хорошо, мне понравилось. Затягивает, честно. И воспоминания, да, я не думала, что такой вверх будет уже, мы дойдем до мнемотаблицы, я думала, в данном возрасте, тем более для русскоязычных, где мы дойдем столько мнемотаблиц. Минимум, думаю, самое большое дорожки. Но визуально и красиво, ярко, мне нравится. Какие у вас? Они у вас так в файле лежат? Они лежат на файле. Я еще не прихватила цветной. Цветной, конечно, красивый переварился. Нет, когда вот, например, изучили, вот, ну, допустим, вот эту уже песню, как там перевелась тоже с коми, ну, простенький для 3-4 летом, да. У нас есть доска на магнитике, то есть спокойно
Ну вот я, знаете, я вот очень удивлена, что как-то не быстро ухватывают. Потому что я до этого начинала работать с детьми старшего возраста. И вот честно, шло очень тяжело. А тут как-то не покупка, и возраст сам такой, да, такой благоприятный. Да, они уже, ну в течение дня разговариваешь с ними, разговариваешь, как-то не быстро запоминается. Они даже уже между собой, там бывает, но пашташни, там у меня Соня приходит, да, пашташни, Ваня, как-то у них уже раскакивает. Посмотрим, как дальше. Потом у нас тоже было определенное анкетирование. Мы были очень удивлены, что родители настолько заинтересованы. Была желание, да? Да. Из 25 человек, представляете, одна семья была категорически против. Прошло 2 недели, приходит мама. Елена Федоровна, дайте, пожалуйста, анкету переписать. Я поняла, какую анкету? Ну вот насчет коми языка, я хочу, чтобы Илюша тоже учил. Ну, то есть видите, а у нас на отчет получается на празднике включаем и дома. А иногда вот тоже бывает, девочки, давайте успокаиваемся, давайте какую-то песню споем. У нас уже медик даже связывается. У нас уже хит был позже, чем все. С утра заходят, и Илюша довольна с ними. Да, у нас кто не зайдет, бурасы. Посмотрим, как дальше. Сейчас очень полноценное языковое погружение. Елена Федоровна постоянно с ними разговаривает на каком языке. Ну вот кто на курсы не приезжал, они в принципе понимают. Я на коме говорю, они воспринимают. А напарница у вас? Напарницы у меня нет. Я в здесь основном у нас одна. Что я вот все с ними. Ирине Леонидовне Жозефиной, старшему воспитателю детского сада номер 83 города Сыктывкара. Она нам покажет включение в календарное планирование педагогов формы работы по этнокультурному образованию. Ну, начну я с того, что в нашем детском саду только вот второй год мы пробуем языковое погружение, и здесь у нас работают только 3 группы. И это культурное образование, оно должно и необходимо внедряться в детском саду в каждой группе, согласитесь, да? Поэтому календарное планирование составлялось для всех возрастных групп детского сада. А те группы, которые ведут языковое погружение, у них свое специфическое календарное планирование. Они сочетают наше календарное планирование с тем рекомендованным календарным планированием, которое нам предлагала Зоя Васильевна и Лариса Геннадьевна. Они его пока сочетают в экспериментальном плане, и потом у нас будет уже отдельно для группы языкового погружения. Так. Ну, основная образовательная программа, она у нас разработана на концепции развития этнокультурного образования по Республике Коми на 16-20 годы. Естественно, приоритетная цель нашей основной образовательной программы – это приобщение детей к этнокультурным ценностям. Через непосредственно образовательную деятельность, познание и продуктивную деятельность с элементами микроведения, в том числе обучение коми-языку 1 раз в неделю. Это у нас было официально для расписания. У нас идет, да, МОД 1 раз в неделю, потому что мы никак не можем это пока сделать, когда у нас приходит управление образования, да, у нас для них расписание 1 раз в неделю коми-язык, да. А так у нас идет вот методическая площадка, мы будем сейчас опорно-методической площадкой на республиканском уровне, у нас уже идет планирование именно свое. Так, дальше. У нас, как я сказала, 4 воспитателя работают по технологии языкового погружения. Мы планируем сейчас приобщить еще 2 воспитателей. У нас будет в этом году уже 6 воспитателей. Напарница будет у Елены Федоровны и комиязычная. И у нас будет еще старшая подготовительная ныне группа, уже с сентября будет. Там 1 воспитатель комиязычный тоже изъявил огромное желание нарабатывать опыт сначала с подготовишками, как у нее это получится, к школе готовим. Ну и, соответственно, потом принимая опыт и с нами, значит, работая на площадке опорно-методической, она уже будет языковым погружением со 2-й младшей группы тоже заниматься. Также у нас интегративное приобщение к культуре и традициям коми-народа проводит музыкальный руководитель класса Лариса Ивановна, еще не включила Ненинонжеву Константиновну, и воспитатель по физической культуре Татьяна Владимировна Мина, и воспитатель по изобразительной деятельности Владимира Ирина Владимировна, вы ее уже знаете. Да, у нас очень часто проходят занятия интегрированного
календарное планирование у педагогов. Что оно в себя включает? Естественно, идет содержание календарного планирования, оно обеспечивает реализацию ГДОС, обязательно реализацию основной образовательной программы, в том числе и этнокультурное образование. Календарное планирование, вы все знаете, что это планирование совместной деятельности взрослых и детей, которое предусматривает взаимосвязь с организованным обучением. В календарных планах у нас воспитатели пишут, естественно, занятия прописывают, да, допустим, у них идет 2 занятия, да, по расписанию. И идет такие графы, как утро, прогулка и вечер, которые включают в себя обязательно формы совместной деятельности. Это планирование режимных моментов и самостоятельной также деятельности детей, которые проходят через проблемные ситуации, тренинги, игры, упражнения, индивидуальную работу и других форм. По этнокультурному образованию здесь у нас включено что? В средней группе в каждую среду познавательное развитие включает в себя формирование представлений о Коми-крае. Первую неделю это непосредственно о нашей Реште, о названии улиц и достопримечательностей района. Каждую вторую, третью неделю, в среду, рассматривание предметов быта, изделий, игрушек, элементов коми-орнамента. Каждую четвертую неделю рассматривание одежды, музыкальных инструментов. Естественно, воспитатели, они планируют, да, сначала по нарастающему, как будет идти, да, сначала они какие-то одни предметы рассматривают, потом другие и так далее, да. То есть здесь они уже планируют сами. Я говорю о том, что идет обязательно календарное планирование. Старшая подготовительная, потому что у нас и в старшей подготовительной группе идет форма одинаковая, единственное, что просто она будет отличаться от того, как преподается это все, да, и тема. Да, тема немножко меняется. Каждый понедельник познавательное развитие именно экология. Идет формирование экологических представлений, наблюдение за растениями. Первая неделя мир растений Коми-края, вторая неделя мир диких животных лесов Коми-края, третья неделя птицы, рыбы, насекомые, четвертая неделя времена года, неживая природа и космос. Каждую среду в старшей подготовительной группе, вторая и четвертая неделя опытная экспериментальная работа по рыжовой природоохранные акции. Там проводится с расчетом на то, что идет именно тоже экологический досуг с этнокультурным направлением. Дальше, в старшей подготовительной группе также каждый четверг познавательное развитие окружающий мир. Формирование именно представления о Коми-крае. Первая неделя это чтение, обязательно идет знакомство с малым фольклором, пословицы, поговорки, загадки, сказки, мифы, инсценировки по сказкам и фольклору. Вторая неделя это обязательно идет рассматривание иллюстрации предметов традиционного и современного искусства Коми-народа, история, краеведение, предметы быта, берестяные изделия, музыкальные инструменты. Естественно, у них вот эта схема есть, они ее распределяют на весь год, да, а потом здесь повторяют, и так далее, закрепляют. Третья неделя обязательно идут промыслы Коми-края. Так, в четверг также художественно-эстетическое развитие вечер. Третья неделя обязательно идет декоративное рисование и Коми-орнамент. Беседа о Коми-людях, Коми-края, о профессиях северных народов, известные люди Коми-края, это четвертая неделя. Так, ну вот примерно таким образом у нас выглядит наша сетка. Ну, плохо, конечно, вам видно, но вот здесь вот, например, утром прогулка, где включены тоже обязательно 2 подвижные игры раз в неделю. Коми-подвижные игры обязательно включены. И вот таким образом воспитатели потом все это распределяют. В принципе, я постаралась коротенько, чтобы вы могли вопросы задать какие-то, которые вас интересуют. Единственное, я вам просто могу еще сказать, что вот это календарное планирование, оно идет на всех воспитателей детского сада. А девочки вот могут еще поподробнее сказать, как они вот накладывают на наше календарное планирование те рекомендации, которые давали вот Лариса Геннадьевна и когда они прописывают вот в такой вот сеточке, сейчас назад попробую. Вот когда они в такой сеточке прописывают, они добавляют те рекомендации, которые изначально идут, вот, например, по языковому погружению. Вот они, когда идет речевое развитие, они туда включают именно те слова, вот закрепление тех слов, например, вот они проходили одежду. Да, то есть, соответственно, у них идет про одежду. Если идет формирование с Коми-краем представление о диких животных, например, да, то есть они здесь также прописывают, рядышком идет, вот, например, познавательная экология,
потом ниже идет речевое развитие, есть речение. Это может быть индивидуально, групповая, подгрупповая. Это может быть с мальчиками, с девочками, они уже там сами ориентируются, как они в своей группе работают. Единственное, что они просто еще предполагают, что у них идет обязательно языковое погружение, речевая работа. Мы тут не знаете, что прописываем то, что мы проходим. Да, они обязательно выделяются другим цветом, чтобы видно было и себе, и чтобы люди, которые, вот я, например, в том числе пришла посмотреть, да, на их календарное планирование, или, например, девочки друг у друга смотрят, они уже видят, другим цветом выделено или значок поставлен, это значит идет и по языковому окружению. То есть они на нашу дополняют. Вопросы есть? А нагрузка, вот навык, который идет, она выполняется, вообще план реализуется? Нагрузка? Да, план. Наш учебный план? Да, конечно. Да. Тут же прописано календарное планирование совместной деятельности. А по занятиям у нас же идет отдельное расписание, занятий никто не отменял. В календарном планировании у нас идут последующая, предшествующая работа к занятиям и так далее. То есть, если у них проходило занятие с КОМИ, соответственно, там, направлением, да, с обучением КОМИ, они могут и предварительную, и последующую работу также включить в КОМИ слова. То есть, это они потом выделяют себе, когда определяют. Основательно у нас, например, каждую неделю, да, получается именно с Эшей, например, связанное, да, там с комикой, об общем, когда... Нет, там не каждую первую неделю, там это только в среда, например, это была среда, первая неделя, допустим, получается раз в месяц, они говорят про Эшу. Один раз они поговорили про Эшу, потом, это в средней группе, например, потом они могут, это же идет нарастающее, да, то есть потом они говорят про Сыктывкар. Они по этой Эше погуляют, они посмотрят улицу. Я имею в виду, что получается только про знание о республике, да, общее знание, да, о России, когда... Я сейчас говорю как раз об этом культурном. То есть это культурное у нас направление, я вам сейчас его выделила специально. Если вы хотите увидеть наше натуральное календарное планирование, там будет обязательно включено у нас и Россия. Конечно, помимо этого. У нас еще есть единое тематическое планирование. У нас, например, вот был праздник, например, День единства, да? То есть День России. Естественно, у нас всю неделю они про Россию, про портрет, и про Путина, и не про Путина, и про Медведина, и пожалуйста, и про флаг, и про герб. Но в то же время в этой неделе они еще акцентируют внимание, пожалуйста, как вот про Сыктывкар, про наш герб, флаг и так далее. Когда у нас, допустим, идет неделя, например, там, веселые затейники, понятно, что у них, если попадает на эту неделю календарное планирование, да, достопримечательностей, там они уже могут варьировать немножко. Ведь тема веселые затейники, она может также очень хорошо с иллюстраторами, художники-иллюстраторы комик-края. И у нас есть поэты, да, то есть в принципе, затейники, это можно и по потешкам, все, что хочешь. В принципе, у нас очень хорошо все сочетается, завершается. Да, села Лэнды. Она покажет проектную деятельность, реализация детско-родительского проекта «Коми-культура Режа», неделя коми-культуры. В начале года нам поставили задачу внедрить в свою работу одну из инновационных технологий, реализовать проектную деятельность. И в ноябре месяце уже у меня прошла неделя коми-культуры. У нас очень тоже тяжело идет внедрение коми-языка, потому что вроде бы рядом живем с городом Сыктывкар, очень много русскоязычных родителей. И есть также и коми, но все равно разговаривают на русском. Но никак не можешь переубедить. А потом у нас в районе был конкурс
нетрадиционное мероприятие с родителями. Вот к этому как бы мы этот проект уже сделали, и у себя сначала провели это все, а потом уже, уже дальше продвинули на конкурс. Очень понравился. Все работники детского сада были вовлечены уже эту неделю. Очень большая была работа проделана, потому что по какому языку не было столько знаний у нас и столько у нас презентаций не было, чтобы показывать детям, родителям, чтобы знакомить. И решили мы через детей по окружению культуры заинтересовать родителей. И дети совместно с родителями в песнях, сказках, стихах, играх, танцах расширяли представление о Коми-крае народном искусстве, его богатствах и традициях. В рамках проекта сотрудничали мы с этноцентром села Пашка, с Домом культуры села Леза, с библиотекой Лоза. Еще у нас библиотека с нами сотрудничала села Леза. Вся неделя была распределена на тематические дни. Так, сейчас я покажу. Первая неделя, это понедельник, был Коми народный фольклор. В первый день мы слушали Коми сказки, рисовали Коми героев, родители у нас рисовали. Слушали потешки, отгадывали загадку. Так, и был оформлен альбом «Герои коми-сказок и легенд». Вечером у нас был конкурс чтецов. Да, у нас в состав жюри вошли родители, сотрудники детского сада и заместитель директора по детской работе Цитыдинского центральной библиотеки Цитыдинской Ваковской Елена Павловна. Так, пока жюри оценивали, родители у нас показали кукольный театр «Кэлду» на коми-языке. Второй день был «Хочешь узнать, как жить в старину? Приглашаем вас в избу, коми-избу». Родители у нас сделали макет коми-избы. Мы детей знакомили. Очень много показано было презентаций утваря, потому что дети не знают. Да, взрослые не знают, да, не знают, как называется. Да. Узнали много о кухне, мы узнали, какие коми-национальные блюда. И родители у нас оформили альбом «Коми-национальные блюда». Я потом покажу. Так, в этот же день мы посетили музей Дома культуры, старшие дети. А малыши, когда мы приходила в музей, который у нас в Казани есть. Они были, вы знаете. Третий день у нас неделя коми-культуры. Воспитатели рассказывали о родном селе, о республике. Было оформлено у нас не альбом село, в котором я живу. Приносили фотографии, картины. Мы собрали 2 альбома, оформили целых 2 альбома. А с фотографиями, другой альбом, на большие листы родители это выпуски, печать, что все возможно. Достопримечательность у нас всегда нашего села. Так. Вечером этого же дня к нам приходили интересные люди нашего села. Мы приглашали Мартына Евгения Вениаминовича, который пишет стихи, загадки. Он публиковался в Вики. И приходила еще Минева Ольга Ивановна, она из бересты делает всякие изделия. С сыном. Сын тоже занимается в этном центре в Пашке. Они пригласили его
показывали, как это делать, приносили перед стул, показывали, с чего это начинается, вот это мы показывали нашим детям. А дети им подарили, помню, национальные куколки, сами такое делать, обереги. Так, 4-й день у нас называется игры, игрушки «Помни народа». Мы целый день играли с детьми, и к нам приезжали в гости с этноцентра, проводили с нами игры, «Помни национальные игры», подвижные игры. А последний день недели это был, были посиделки. А когда в четверг у нас игры и игрушки «Помни народа» было, мы проводили мастер-класс с родителями. Родители приходили, и мы учили их делать на церковку национальном Коми-Акань, да. Так, последний день был посиделки. Очень много родителей пришло. У нас сколько? Родителей сколько было? Я не знаю, может 30, тут больше, чем вас было. У нас на всякие мероприятия очень много родителей приходят. Да, мама, папа и бабушки, и все. Так, была выставка «Славится наша семья». Каждая семья принесла что-то свое. Вот. Была выставка, очень большая выставка. Может, у кого дети там берестой занимались, деревянные изделия приносили, стол пряжи, национальные чулки, носки, сарафаны, все приносили. И перед родителями, перед нами выступал детский ансамбль Дома культуры села Лезов. Дети пели на коми языке. А в конце праздника было угощение. Наш повар испекла не печенье, разные шарики, череня, с крупой, эти шанишки, всякие чай пить тоже. Потому что родители не видели даже этих шанишек. Традиции у нас ушли уже. Да, ушли. Проект «Коми-неделя культуры» удавался, потому что мы смогли вовлечь родителей в нашу работу. Потому что они очень довольны остались, только в конце они сказали, если будет часто так проводить такая неделя, у нас не хватит, потому что очень много с них тоже требовалось. Да. С этим проектом я вышла на районный конкурс, где я выиграла первое место. И публикация вышла про эту неделю «Наша жизнь». Играй и развивайся в обучении дошкольников конному языку. Королева Светлана Николаевна, старший воспитатель, Ладанова Анна Ивановна, инструктор по физической культуре, Канева Татьяна Юрьевна, воспитатель, детский сад номер 2. Языку проводят во всех детских садиках. Да? Когда я стала старшим воспитателем, то столкнулась с такой проблемой, у меня детский сад русскоязычный, воспитатели в основном тоже русскоязычные. Всего было на 2 педагога, которые говорили по коме, но говорили, но не работали, да, в ночном времени. Вот. Но помню, как сама работала воспитателем в другом садике, как хорошо у нас была построена эта работа, как бы хотелось это и в другом садике тоже возобновить. Вот. И я вот первый раз поехала по языковому погружению, до сих пор помню вот этот замечательный опыт, который давала Пашка. Я все время каждый раз вспоминаю с такой теплотой, потому что действительно увидала такую огромную работу, и так мне там понравилось. Затем, когда увидала такую работу, и как девочки работают хорошо и плодотворно, предложила, у меня как раз в то время пришли воспитатели новые и тоже владели коми-языком, молодые. Вот это Татьяна Юрьевна была, Анна Ивановна и еще 2 педагога. Мы поехали в Карпирос, потом поехали в Куратово, были в 8-м детском садике, где предоставляли нам свой опыт работы, да. И тут как бы мы тут стали убеждаться, что мы-то эту работу тоже ведем. Просто как бы вы это показываете все это с такой позиции, да, так все красиво, подготовлено, мы думаем, мы тоже вроде как неплохо работаем. И переговорили с Ларисой Геннадьевной, говорим, давайте мы тоже что-нибудь
их покажем. Она говорит, ну хорошо, я вас буду иметь в виду. Затем она нам звонит и говорит, вот, Светлана Николаевна, есть такой проект в Криро намечается, который проводит Абаева Светлана Анатольевна по внедрению игровой образовательной системы «Играй, развивайся». Я думаю, и при чем тут вообще язык, «Играй, развивайся», ничего не понимаю. Я говорю, ну хорошо, говорит, ну приезжайте, посмотрите, мало ли вам понравится. Это, конечно, не языковое погружение, но вдруг вас заинтересует. Все-таки это при Криро, и опять же вам аттестация, плюс, да, и работать будете на республику. Я думаю, ну ладно, поедем. Ну, что предлагает, заморочила человека такого чина повыше, да. Взяла педагога, поехали, мы посмотрели. В общем, кто-то работает из коллег вот еще с этой системой «Играй, развивайся», знакомый или незнакомый. В общем, игровая система представляет такая то же самое, что интерактивная, то есть игровая образовательная система, то есть интерактивная игра, да. То, что нам сейчас представляли коллеги, которые разрабатывали сами эти игры. Это уже разработанный комплекс, челябинская разработка. Вот. Чем она хороша? Для того, чтобы работать по ней, вам нужен в детском саду только проектор, ноутбук. Все, больше как бы ничего не надо. Для того, чтобы она у вас заработала, вам нужно приобрести самое, что есть дорогое, это Connect. Вот это вот чудо-техника, которую вот сейчас в кино показывали, она реагирует на движение. Чем хороша эта игра для детей? Опять же, это современная технология, да? Как уже сказали, что главная достопримечательность талантливого время это что? Компьютер, да, раньше был телевизор, как говорил Печкин, теперь это компьютер. Вот, и без этого никуда действительно нам теперь не деться. 21 век на дворе, все компьютеризировано, дети лучше нас разбираются в компьютере, и мы тоже, соответственно, как говорит Зоя Васильевна, должны в этом, если про баню, значит мы банщики, если с компьютером, значит мы гении в компьютере. Вот, поэтому здесь нам нужно как бы этого детский сад, хотя вот потом про родителей скажу. Вот, значит, это самая дорогая штука, которую нам надо было приобрести в детский сад. И когда мы разговаривали с разработчиками, у них уже разработаны были игры свои по некоторым направлениям. Это познавательное развитие и был блок развития речи и безопасности. Сейчас у них уже появилась математика, английский язык, то есть они работают, усовершенствуют свой комплекс и добавляют. И они работают с дошкольниками. В чем плюс от интерактивной игры? Это в том, что как бы идет работа с компьютером не перед компьютером, да, и не близко с доской, а как вы сегодня сейчас уже увидели, на расстоянии. И не сидя в одной позе, работая мышкой только, да, или водя пальчиком, а работая руками. Вот. Всеми частями тела, да, чтобы поймать. Есть ли плюсы, есть ли минусы вот в этой игре. Опять же, как это, вот когда мы это все увидели и узнали, да, вроде как нам захотелось это вот взять эту игровую, вот эту систему себе в детский сад, а я-то думаю, а как же мне опять с каким языком-то быть? Все-таки я-то ведь с целью другой совсем хотела. И вот мы сидели потом со своей творческой группой, думали, мы решили. Там и, как бы свой проект идет сетевого взаимодействия, то есть внедрение этой игровой образовательной системы и обмен опытом по интернету между садиками. Вот, то есть как мы ее внедряем. Но у каждого должна быть своя изюминка. И мы взяли за основу, то есть внедрение игровой образовательной системы, но с дальнейшим внедрением, вернее, с дальнейшей разработкой интерактивных игр на основе вот этой игры с включением этнокультурного компонента. То есть понятно, да, у них у челябинцев свой там компонент, у нас будет свой. Но это у нас уже на завершении, то есть сам проект длится 3 года. У нас, мы только еще в нем участвуем первый год, то есть у нас в этом году мы ознакомились, посмотрели, как работает данная игровая система, как мы взяли некоторые игры и вводили их с детками в совместной игровой деятельности. И вот затем Татьяна Юрьевна попробовала это ввести, те разработанные игры, которые уже есть, ввести уже с элементами коми-языка. Вот что у нас получилось и как она работает, сейчас она немножечко расскажет. Просто мы, если как бы не знакомы, да, мы можем сначала показать, как это играется на русском языке, да? Сначала покажем. Вот, допустим, берем тему на каком языке, домашнее животное или дикие. Дальше можно тут проиграть. Только это все на каком языке можно. Звук тут убирается, а уже по этнокультурному содержанию уже там сами мы уже придумаем, это у нас в перспективе. Сейчас мы покажем, как это работает. Сначала это уже, потом приглашу, кто тут очень хотел. Тут есть волшебный глаз, вот зеленый. Нужно прямо стать в центре волшебного глаза. Вот я, ведомый человечек, это я. Поможите мне, пожалуйста. Вот, руку лучше держать внизу, потому что рука реагирует,
время мы будем угадывать, какое же животное, чей голос. Например, Кодытая. Далее коды. Кодытая. Когда будет в ладошку, находит тут. И уже запоминает, то есть название животных. Боджи. Кодытая. Полное предложение отвечаем. Кодыта силосышны. Кодыта силосышны. Пожалуйста. Должна стать в середине немножко дальше, да. Вот. Кодытая. Полным приложением. Таюшка. Молодец. Боджи. Зебур. Вот кипел он молодец, пожалуйста, да. Кодытая. Вот сложность в том, что думаешь и реагируешь, рукой потому что голос нежно, ласково, Некуда. Потому что еще тут есть один минус, сзади не должно быть людей, либо они должны быть дальше, чтобы не... Кителечи, пожалуйста. Молодец. И вот уже, чтобы выучить идут закрепление слов. Есть игры на 4-5 лет. Да, то есть без порядки возрастания. То есть 3-4 годика это вот ребята узнают животных по звуку голоса. На 4-5 лет уже можно ту же самую тему, когда вы хотите домашние дикие животные. Есть игра чей ребенок. Сколько контент? Алена, дай коды. Кителечили, пожалуйста. Дай коды. Не ворог. Курпи. Повторяй, Алена. Курпи. Да. Курпи хочет найти маму свою. Найди, пожалуйста. А меня русский, да. Кодытая мамы. Кодытая. Молодец. Кодытая, Алена. Кителечи. Правильно. Зембур. Кошмамсы. Коды мамы стоит. Шеф, пожалуйста, подруга, ты китами тоже можешь что-то. Кыдюшевана? Роза. Дай коды. Поршпи. Поршпи. А кто про поршпи из мамы? Дай коды. Молодец. Ага. Дай коды. Чучпи. Масса корж. Кто за маму становится? Вот. Все, спасибо. И тут и на 5-7 лет мы тоже посмотрели, что можно перевести. У них есть игры, которые на цвета, можно цвета, там есть одежда, тоже можно использовать. Мы взяли, чтобы животное уже. А свое нарабатывать. Подождите.
обязательный рассказ. Пожалуйста, кто еще хочет? Вы хотели? Я сбоку посмотрю, я хотела, но уже объяснюсь. Попробуйте. Зеленый вариант для детей 5-7 лет. Обязательный рассказ. Это уже хорошо разговаривает Тайкоды. Тайкань. Так. Отже. Учим Рыма. Отже. Мы еще есть. Я еще ищу, либо Турм еще есть. Отже. Поздно. Это чисто. Мы сейчас сначала, да, я мы. Хочешь шуманать? Катя, вот он и выше рассказ мне начал. Мы запишем. Вот, все, понятно. Ну, понятно. Все понятно, да? Покажите, пожалуйста. Выйдите. И тут есть конструктор игр, где можно создавать свои игры этнокультурного содержания. Там также пишешь вопрос, только вопрос будет звучать не на русском языке, а на французском. Прямо написано. И можно записывать свой голос. Вот делали бы, да, где интерактивный, да. Там песни, можно записывать даже песни. Тоже вот задаете вопрос, вот новая игра. Допустим, вот. То есть создаете новую игру сами самостоятельно. Да. Это девочки уже отдельно. Сделать. В общем, получается, что разработчики сделали свои игры, которые мы сейчас с вами показали, но мы еще можем, вы еще можете закупить конструктор. Он идет отдельно, стоит 25 тысяч. Мы его купили уже для того, чтобы создавать свои игры вот как раз с включением этнокультурного компонента. Значит, для того, чтобы вот этот коннект спрашивает, да, цена вопроса. Коннект стоит 15 тысяч. Сам блок игр тоже стоит, вернее, каждый блок игр стоит по 10 тысяч. Вот мы купили только 2, больше мы покупать не будем, потому что мы вообще в регистрационале купили только развитие речи, больше ничего не покупали. Познавательный блок не очень интересный и не очень, хочу сказать, эстетически оформлен, потому что маленькие картиночки, рисованные картинки, да, я не люблю такое, вот никогда уже увидели, как язык тоже. Вот самая хорошая математика и развитие речи. Вот два блока, которые нам понравились. Может, математику думаю, не будем брать, развитие речи мы приобрели, потому что логопед, она заинтересовалась этим, она работает вот уже с этой системой. Вот. Коннект у нас теперь есть, переносной, то есть любую группу мы взяли, переставили, ноутбуки на группах у нас тоже есть, проектора тоже есть как бы. Поэтому теперь это ходящие, и как бы будет по группам. Логопед, она, если честно, работает у себя в кабинете, и она на ноутбуке, то есть у нее вот этого нету датчика. То есть там детки работают. А так в музыкальном зале, когда свободное время есть, у нас там практически не бывает. Она работает, да, она с ноутбуком работает. Вот ей нравится, поэтому мы ее купили. Там очень много-много разных игр, которые ей, как бы нужны. Вот. Что хочу сказать, значит, мы все время вот активно говорим о том, что коми-язык надо осовременивать, да, и вот как раз с помощью такой вот технологии все-таки мы думаем, что коми-язык и есть такой, что, такая современная форма, да. А по работе с родителями, если честно, когда мы все это приобрели и внедрились уже в этот проект, то я выходила на родительские собрания, вот именно с этой игровой системой, показывала родителям, что это такое, для чего надо. Родители сами пробовали, если честно, мнения были разные. Одни говорили, ничего себе, мы даже такого еще не видели, очень здорово, что у нас это появилось. Другие говорили, и так уже этого компьютера везде вот так, куда вы еще и детский сад. Но я как бы убеждаю тем, что мы его не берем целыми днями и ночами, да, мы его берем дозированно. То есть это у нас не на всех мероприятиях, например, как итоговое, да, вы сами понимаете, что тут работает один ребенок, если у меня в группе 30 человек, то извините, меня пока один это ловит, и все 30 смотрят, это, конечно, дисциплину не удержать. Поэтому это идет либо как итоговое, либо как поощрение какое-то, либо когда группа чем-то занята, пару детей играют вот этим. Потом, опять же, всеобщая работа, но пока это у нас игровая, как вот игровая деятельность, игровой деятельность. То есть где-то
мало остается, мы немножко поиграли. Вот как пока, как поощрение. Вот. Какие-то вопросы есть по поводу? Да, интересно, как бы, да, у нас два садика в Сыктывкаре в этом проекте участвуют. Это мы и 10-й детский сад. Но мы пока немножко впереди, вот мы приобрели, да, уже как бы в этом году начали работать. 10-й немножко у нас отстает. А так, не знаю, надеемся, что будут результаты на будущие семинары, мы пока не свои разработали, за исключением своего компонента. Пока пользуемся тем, что разработали. И ваши знания. Ради Бога, приезжайте, нас недавно был по этому, по практическому воспитанию. Районный семинар приезжает, да? Почему-то важнее. Но я хотела еще, как бы, в рамках вот нашей тематики сегодняшней, потому что всех заинтересовало выступление Ирины Владимировны Леонидовны Левихиной по планированию, потому что всегда все испытывают трудности в планировании. В общем, в качестве такой вот небольшой презентации, все-таки у нас это педагогическая гостиная, раз мы уже делимся тем, что наработано. Просто хотелось бы показать один продукт нашей лаборатории, который подготовлен коллективом авторов. Это учебно-методический комплект детям Республики Коми. Диск вы уже получили. В общем, мультимедийный диск, он вышел первым. Он как бы такой пробный, он в небольшом количестве вышел. Но если кто внимательно посмотрел вот этот диск, то вы увидели там все темы, которые, в общем-то, предполагается раскрыть и в программе. И, в общем, для того, чтобы, как вот только тут новое немножечко, что для нас диск, Лариса Геннадьевна, помогите мне, где у меня вот этот диск, где тут компьютер? Вот. Этот учебно-методический комплект в себя включает что? Значит, детям Республики Коми. Почему возникла необходимость создания вот этого комплекта? А именно потому, что как бы у нас существовала региональная программа ПАРМА, но, однако, вы сами знаете, что этот авторский коллектив распался, и сейчас нет, в общем, связующего звена, который бы занимался дальнейшим совершенствованием программы в силу вот тех изменений, которые сейчас происходят. Понятно, что все программы примерные должны они соответствовать стандарту дошкольного образования и иметь ту же структуру, которую имеет примерная программа, общеобразовательная программа. Вы знаете об этом. Поэтому все программы, конечно, у нас они приводятся в соответствии вот с этой структурой. Да, сейчас я найду. И вот, программу Джолюк мы привели в соответствии, буквально отнесли уже в Министерство образования, там она у них лежит в таком вот виде, что нам с ними с этой программой делать. Я говорю, у нас вот заказ выполнен, дальше надо это издавать. Каким образом они будут издавать, неизвестно. Программа ПАРМА, я уже сказала вам, никто, в общем, ей не занимается. А программа этнокультурного содержания в республике должна быть. Так ведь? Вот. И как бы, так как у нас лаборатория на сегодняшний день единственная, которая занимается этнокультурным содержанием, кроме Коми детского сада, нам пришлось, конечно, взять на себя вот такую миссию и по этнокультурному образованию тоже. И, в общем-то, получилось такой вот достаточно большой комплект. И я очень рада, что, в общем-то, Марина Владимировна Рудецкая, она одна из разработчиков этой программы. И вот буквально по представленному уже проекту видно, что эта программа уже начинает реализовываться в этом детском саду. Но еще самое лучшее, самое интересное то, что, в общем-то, эта программа, она уже будет иметь вид как бы направленность на разновозрастной состав. Вот это тоже очень хорошо. В общем-то, сама программа, она имеет вид какой? Значит, по всем возрастам
составлена образовательная программа. Вот вы тут видите, или не видите? Ничего, да? Не видно. Ничего не видно. Можно сделать масштаб. Сейчас. Ой. Вот. Да. Есть целевой раздел, пояснительная записка, цель, задачи программы, принципы подхода. В общем, вы узнаете содержание, да? То есть структуру, вернее. И содержательный раздел. В общем-то, в содержательном разделе раскрыты все темы, которые предусмотрены в программе. Каждая тема, она раскрывается по возрастам. И также дается в организационном разделе комплексно-тематическое планирование с учетом всех образовательных областей. И даны рекомендации для организации развивающих предметов пространственной среды. Имеет эта программа приложение, методические разработки по организации работы с детьми старших подготовительных групп на русском языке и методические разработки по организации работы с детьми на коми-языке. В общем-то, мы здесь в сотрудничестве с Ириной Николаевной Набиуллиной работали, и у нее очень много разработок уже имеется, и, в общем-то, как бы это нашло отражение и в программе тоже. Я думаю, что это немножечко, как бы, не немножко, если она пройдет, она прошла уже одобрение на научно-методическом совете Института развития образования, и сейчас она должна быть рассмотрена в Министерстве образования, пройти экспертную комиссию и дана уже для работы для детских садов. Вот. Так, сейчас я включу до... То есть, если вот говорить опять же о стандарте, то мы должны, конечно, иметь какое-то единообразие в работе по всей республике, а не так, чтобы кто какой-то детский сад свою выдумывал, другой еще что-то выдумывал. То есть, в общем-то, все эти темы, они раскрываются каждая в разной образовательной области, и каждая возрастная группа достаточно конкретно имеет свои задачи. Кроме этого, подготовлена книга в помощь педагогам. Она, конечно, имеет вид такого более популярного, не научного вида, а популярного, для того, чтобы воспитателю не надо было искать нужные формулировки и слова, когда он проводит занятия по той или иной теме. Так ведь? То есть одно дело в программе указаны задачи, в комплексно-тематическом плане предложено, какие виды деятельности и какие формы работы можно организовывать, но еще надо владеть всем содержанием, то есть чтобы уже не искать все это в энциклопедиях и где-то в научных трудах. В общем-то, весь материал, он адаптированный, более-менее легкий, в легком виде. Он предложен в специальной книге, которая идет как бы к этой программе. И, в общем-то, понятно, что если мы живем в Республике Коми, мы должны знать герб Республики Коми, но и в каждом районе живущий он должен знать обязательно герб своего района или города, потому что именно в гербе любого района или города сосредоточена основная идея этого района, что-то какая-то достопримечательность, то, что является брендом этого района. Согласны с этим? Многие вот это не знают, хотя это должно найти отражение и в оформлении групповых вот этих ваших уголков патриотического, регионального такого этнокультурного направления, потому что это очень важно. Ведь смыслово каждый герб, ему можно посвятить целое занятие и рассказывать о нем. Вот. Далее тут, кроме вот этого текста, вы заметили, текст он дан на русском языке и на ком-языке, для того, чтобы коми-язычные воспитатели не кырьяручащественны, а чтобы исконно на коми-языке могли рассказывать и говорить на литературном языке. Но и кроме этого, в конце
Вот он оснащен такими фотографиями, но все эти фотографии, они представлены на диске, то есть одно дело книга для чтения, а другое дело воспитатель рассказывает, он может демонстрировать на экране. И даны задания для детей, для того, чтобы сразу же провести небольшую диагностику после того, как бы тема пройдена уже. В общем-то, вот такой достаточно богатый материал. Я не знаю, конечно, как он будет издан, потому что если его издавать, надо, конечно, издавать тоже такими цветными фотографиями и рисунками. И, может быть, даже нам стоит сделать какое-то такое обращение от нашего семинара, если вы согласны, чтобы действительно были вот изданы вот эти материалы, этот комплект, для того, чтобы усилить вот те рецензии, которые у нас есть, и в Министерстве образования или, может, в Министерстве национальностей, чтобы вот издали этот комплект для работы воспитателя. Ну и еще к этому комплекту мы, конечно, предполагаем сделать рабочую тетрадь. По идее, рабочая тетрадь, она есть тоже у Ирины Николаевны Набиуллиной. Просто его немножечко нужно дополнить теми темами, которые у нас есть в программе, немножечко усовершенствовать. То есть основа рабочей тетради, она имеется. И получается у нас полный комплект. Образовательная программа, планирование, книга со всем содержанием, мультимедийный диск, рабочая тетрадь. Пожалуйста, весь чемоданчик или коробочка для работы, она готова. Ну и параллельно еще у нас в лаборатории ведется работа по созданию образовательной программы, вернее не образовательной программы, а специальной программы по обучению коми-языку русскоязычных детей. Немножечко упрощенный вариант того, что есть у нас Чолым Йортай «Здравствуй, друг». Все-таки Чолым Йортай «Здравствуй, друг», согласитесь со мной, она более направлена для ежедневной работы. И она, в общем-то, мы ее рекомендуем для группы языкового погружения, потому что если вы ее реализуете, то надо заниматься коми-языком ежедневно, иначе она просто невозможна для реализации, вы ее не осилите. Вот. Ну и мы как бы получили такой заказ создать, это Сыктывкарское управление дошкольного образования, оно буквально нам уже Лариса Геннадьевна говорит о том, чтобы мы создали программу более простую, то есть для вида получается, как бы, что коми-язык вроде бы и есть, а на самом деле его и нету. Но, ну, программа есть, но чтобы она была реально реализуема. И в общем вот работа еще ведется над этим. Но кроме этого, в этой программе мы предполагаем создать, конечно же, ну, это методическое сопровождение, оно пригодится для всех, но именно к этой программе для русскоязычных детей, чтобы мы будем создавать, конечно, учебно-методические. Выполняем задание. Для чего выполняем задание? Чтобы дойти до цели. Прийти к какому-то результату. Прийти к мы они нам. И что-то вы должны получать. Да. Вот, и на этих разных станциях вы что-то получаете. И из этого что-то собираете. Делайте целое. И с помощью этого одного общего целого находим вам надо найти что-то. Что-то. Совершенно верно. Клад, приз и так далее. А для того, чтобы вам пойти на станцию, вам надо найти что? Маршрутный лист. Маршрутный лист. Да. На нашем участке очень много сделано руками родителей. Нет, Лебачуяны. Кормушка. Кормушки. Нет, не скворечники, кормушки. Да. Вот в одной из таких кормушек спрятаны ваши маршрутные листы. Да. Стоп. Как вы найдете эти маршрутные листы? Нам навигатор пишет. Тихо. Вы получите элемент карты. Да? То есть на каждой станции элемент. На каждой станции вы будете получать по такому элементу. В конце всего 5 станций. На 5-й станции вы собираете и определяете, где же спрятан приз. А что сначала
Сначала мы ищем маршрутные карты. Так, маршрутные карты ищем для начала. Это два маршрутных листа. Пачками ты там, да? Да. Не в одежде, а в платье. Там другие. А много скворечников? Там скворечники. И картошки скворечники. Мы с кем? Вот это. Это ваш первый элемент карты, который вы должны собрать. Идете сначала куда? Бонус, мы первые. Дальше первые. Читайте комида. Побежали за мной. Пошли в больницу. А коны? А, в больницу местную? Моя бывшая местную? А прям так, да? Так, это у нас что, библиотека? Дом культуры, библиотека. Что делаем? Отдайте уже нам все. Все проходим вокруг, можно вокруг стола. Да, нет, это потом. Слушаем про задание. Абу Паш, Абу Бурма, Абу Курс, Алисеса, Абу Морта, Виштале. Не книга. Ну, туда пришли. А небо главное, что за этот? Переведите. Царство Небо, царство, государство, станция литературы. Туела. Ой, боже мой. Знаете, о литературе. Слушаем дальше. Многие писатели, поэты и ученые пользовались псевдонимами, которые они подписывали свои произведения. У некоторых даже было несколько. Сейчас я предлагаю. Кто такой А. И. Гугов? Молодцы. Или Вась? Луткин, Василий Ильич, Тимофей или Щелин? Чистолев. Вениамин Тимофеевич, полностью девочки, Вениамин Тимофеевич. Так, Палели Каллер или Гараморт? Палели Каллер или Гараморт? А, Валерийка Христа. Жаков, Неблинца Виктор или Нивас? Виктор Алексеевич. Алексей, так, Симай. Шиболкин, Симаков. Ой, Сима. Нет, он Симаков. Смотрим. Симак, Иван. Наш земляк. Муевич, Николаевич. Биогр. Слушай, подсказок нет у вас? Нет. Но он тут немножко есть на фотографии. Симвай? Нет, рядом. Кто? Иванович Чупров. Чупров Яков Иванович. Да, хорошо, девочки. Следующее задание. Ученый и поэт. Его называют дедушкой коми-литературы. Куратор. Иван Алексеевич Куратор. Нет, девочки, нет. Это его были поэты, это братья. Он автор первых опубликованных на коме стихотворений и переводов на коме язык произведений Александра Сергеевича Пушкина. Однажды у него украли чемодан с рукописями, с тех пор он поэзией больше не занимался. Окончил Восточный факультет Петербургского университета, опубликовал 3 учебника по географии и большой исторический труд «Зырянский край» и при епископах перских и зырянский язык. Зырянский русский букварь. Ну что, уже идут сюда? Нифига себе. Георгий Степанович Липкин. Так. Поэт, драматург и композитор. Савин. Так. Какого уроженца Сыктывдина называют Зырянский Ломоносов? Евгения? Уже называла? Жаков? Жаков Константин Валерьевич. Так. Ну и 2 задания у вас на столе. Делимся по 5 человек. Так, из этих слов вам нужно составить как можно больше слов.
У вас нужно перевести наша Таня. Нет, Таня, гора Бурдер. А вам как можно больше слов составить из этих букв? На каком языке? На каком языке, девочки? Ушка да мою мать. Подождите. Ушка да мою мать. Вот лучше. Вот это налог. Энбурд. Но как же Энбурд? Время. Тише закричу. Танечка. Танюк. Озвой ее мать. Озвой ее мать. Ушка да мою мать. Лонжик Танюк. Энбурд. Озвой ее ты над мать. Молодцы. Так, их быстро. Всех. А где больница? Я покажи, не знаю. Светочки, нас выклеснут. Выклеснут. А это куда? Дай подите так тяжело. Настя? Да. Витаминки ели. Идем. Здравствуйте, дети. Здравствуйте, мы тоже идем. Пошли. Да ты чё? Батюшки, как поют. Дай больнича, да, но там у меня, среда. Один пижамаешь. Ужало только 12. Два борща соговища. Так что мы пьяна среда витамина. Дашка, вот видишь, как пушлян. Что есть за кураповцала? Да, да, И все. Оттек можно съесть? Оттек. Ну, карта только что распал. Все, нормально. Со мной, Все, Хаса, давай, ей. но... Просто сидим, я се щека. Колмас чуть-чуть. И может, комен, помалый, шушек яс. Мортлан мед донато. Закончите пословицу. Джонни видела? Джонни видела. Лык да кучи кыткаем. Я иду. Я иду будмас. Готра что дед? Ну, мы коловас. Бурдас! Да. Аян, купи служал, ну достанется. Из налог. Давайте за витаминцы. Тот малый, Маруська. С чего это такие познания? Так. Варширин, Вирачунис. Что Варширин? Вирачунис. Площадь полевой. А, тоже тушь. Намыр. Что хотите сказать? Тушь, вот. Да. Давайте попробуйте. Что это? Арнас пусть есть вот он. Брусника. Ну, чутка шесть, Джори делаешь пуст. Роза. Еще раз. Таярныйка, лекарственное растение. Чё? Ну, гач. Он на его горло. Обратно в Дом культуры. Да. Пароход Пыляков там. Да, направо теперь. Идет. Лимонин конкурс соединили. Красивая. Проходите, пожалуйста. Проходите. Так, значит,
вы находитесь в здании Лозовского дома культуры. Нашему зданию 117 лет. Вот, это бывший храм, бывшая церковь. За все 117 лет он сохранился в первозданном виде. Вот фотография 50-х годов. Видите, только убрали вот эти колокольни, ну, верхушку убрали, да? Это те же окна, те же двери, все первозданно. Ремонта не было, поэтому живем как можем. Поэтому сам наш Дом культуры, он может быть уже музейным экспонатом, но мы решили создать вот такую маленькую выставку музейную, пока еще это все сохранилось, как дань памяти лозанским умельцам, мастерам, которые творили и нам завещали творить прекрасное. Потому что вот такие выставки, они как бы с душевным трепетом, да, нас заставляют вспомнить древних мастеров древоделий, которые из обычного бревна создавали предметы житейского обихода. Вот эти крутобокие крынки, миски, которые так, как-то так трепетно стоят друг к другу, они тоже как бы, это ведь мастера гончарного дела, которые были, жили в нашем селе. Вот эти все долбленые корыца, грабли, чугунки, это очень живо воспроизводит весь быт крестьянского натурального хозяйства. Поэтому вы сейчас походите, посмотрите, а я буду рассказывать, чтобы как бы тут не была я тут такой звездой. Вот. Да, наиболее массовое распространение у коми-крестьян, конечно, это были деревообрабатывающие ремесла. Деревообработка у коми, она считалась основным, и как бы получалось, что каждый крестьянин в любой семье, он мог сделать из дерева любую вещь для обихода своего, получается, для своего личного хозяйства. Подождите, я заканчиваю. Как-то у меня очень долго. Утка в море, хвост на заборе. Ковш. Найдите ковш. Ковш. Найдите ковш. Найдите ковш. Кто быстрее найдет ковш? Ковш, ковш, ковш. Вот, кто нашел первый? Вот, ковш. Правильно. Это ковш. Можете достать, это ковш. Дальше. Бабушка в печь лезет, дедушка с колом догоняет. Ухват. Чугун. Хлеб и хлебная лопата. Ищите, подсказывали уже здесь как. Вот. Ну ты быстрее же. Быстрее, правильно. И хлеб рядом там такой как бы импровизированный. Отец кривой, мать мягкая, сын играет, дочь гуляет. Показывайте, да, пряльница, куделя и веретено. Кстати, как по коми будет ковш? Так, ну что я русская, меня учите. Да, как по коми будет хлеб и хлебная лопатка? Нянь, да, нянь, зыр. Пряслица, куделя и веретено. Печка, чёрка. В каждом доме намазанный круг. Гончарный скоб. Сковорода. Показываю круг. Сковороду. Вон, глиняная. Глиняная, женщины готовили. Как по коми будет сковорода? Жил, ну. Это по-разному. Ну, скажите, как будет, да. Врач. Так, врач это возьмет. Врач это я знаю, жил, людей кормил, а сломался, на улице оказался. Это из посуды. Это самовар. Нет. Сломался, раскололся, и его чугун. Горшок. Так, девушки, наши загадки кончились. Я вот отмечу вас как самую активную, подарю вам на память сувенир. Это делают наши заранее в Ильгарте. Сами соседи мои. Это вам. Вы у нас откуда? С Вильгарта. С Вильгарта. Ясно. Значит, вот Ирина Николаевна и Ирина Егоровна, наверное, делают. Не знаю. Убегаем, да? Я знаю, их туда. Так это они производят. Пожалуйста, картошку. А мы начала с такого много. Ну, видеоланы, проходите. Задержала я, конечно, вас. Лизавета Юрьевна, одно задание, нам надо их обогнать. Обогнать? Да, по блату можно? Можно одно задание вам? И моя дочка придет к вам. Землянки переводим на коми язык. Песня. Мукерка.
Силапец виланчив вамошир, будавшила муферкарин кот, а джатеншит ме вондоришин, кын Москва ожилым ежеден, бадя стейлыш вашки снепыр, йона кыз ямет тыдманын мет, Учим кыясын челомой ты. Молодцы, все выполнили. Все, давайте, Все правильно? Обратно встать. Нет, вот, смотрите. Вон лучше кормушек. Вон кустами, вон. Таня, что ищем? Хлопок под солнухами. Пошли туда, неправильно. Вон кормушка еще. Или это скворечник, это не кормушка. Может, за садиком? А там что наверху? Не цветы? Женя! Что, кормушка с желтыми цветами? А зонтик тоже есть на карте? Иди оставим. Сейчас такая от желтого. Там ничего в кормушке вот в этой нет? Там может даже шаги считать можно. Девочки, потом от этой березы 6 шипов, да? Вот эти две березы. Так, раз, два, 3, 4. Почти что-то у вас шаги не от 60 сантиметров. Не от березы. От домика, посмотрите. От домика посажали. От домика вот 6 шагов сюда. Можно наоборот. Какие-то поменьше делайте. 60 сантиметров. Средний шаг. Обычный шаг. Зонтик надо взять. А вот такими. Компост. Пошли, Мира, и пошли. Почему кормушка с желтыми цветами? Там как раз лопатка валялась. Смотрим, падлы. Иди сюда, звезда. Иди сюда. Все там перерыла. Я там шишки нашла. Иди сюда, иди. Так, что копаем? Так, еще может быть. Возьмите еще раз лопату! Давай, давай, давай.
нашем селе Лозовом есть источник Николая Чудотворца. Это вода с этого источника. Еще у нас в селе Лозовом есть пасека, да, и вот для каждого как бы района мы приготовили вот такой мед. Детского сада. То есть, да, мы приготовили такой мед попробовать, как презентация этого меда. Если понравится, обращайтесь. Данные, да, все тут есть. Спасибо. Знакомая музыка, да? Сначала беремся, да, просто за руки все, идем в одну сторону, да, на 16, идем туда. Возьмешь на руки, вот так сделали, идем по музыке шагаем. В другую сторону. Теперь парами, да, парами, который стоит слева, получается, а идет в круг, который справа, она из круга, да? Вот. Вот. Вот так развернуться против часовой стрелки. Да, идем, против солнышка. Да, все. Тоже пара, да? Вот. Идем теперь сюда. Да, да, да. И в другую сторону. Опять развернулись. Нет, так разворачиваемся. Вот через внутрь, да? Да. Так, Я хотела снимать. И еще раз, да? Вот А вы хотели снимать? туда пришли, обратно пришли, на пару распределились, стали против солнышка и пошли по кругу, да? И развернулись. Нет, стоп, да, вот. Через, да, вот, так, не полностью через круг, а через лицо в лицо, да? Все, в другую сторону то же самое. Идем в другую сторону, только же. Теперь опять развернулись в другую сторону. И теперь смотрите, как идем. Да? Спиной друг к другу. Так разворачиваемся. Да? Встали? Сюда пришли. И встали. Да. И теперь в другую сторону пошли, тоже развернулись и так встали. Да? Готовы, да? Кто сторону идет? И сразу разворачивается, да. И. Еще раз то же самое движение, да? Еще раз мы не поняли. Еще раз, да? Сразу разворачиваемся и взялись и в другую сторону. Нас надо разделить. Сразу. Опять за руку взялись, потом в другую сторону. И также развернулись и пошли лицом друг к другу. Теперь лицом друг к другу развернулись лицом друг к другу. И получается вальс, да? Давайте движение вот такое. И все сначала. Готовы, да? Берем направо. И еще идем. Развернулись. Парами распределились. Идем там. В другую сторону. Теперь поворотниками. То же самое. В другую сторону.
еще потом еще движение, потом что-нибудь на четверке еще раз поделим. Сейчас накрепим и на четверке еще одно движение добавим. И больше вступления, и все. Если у нас осталось вступление. Теперь добавляем еще один элемент. По четверкам пары друга разверните лицом друг к другу. Есть четверки, да? Да. Пары друг к другу, лицом друг к другу. Да. Пара, которая идет по солнышку, поднимает руки вверх, делает ворота. Да, да, по солнышку, да, поднимает. Кто по солнышку. Так, кто идет, вот так. Вот туда идет, кто туда идет, кто поднимает руки. Скажи лучше. Вот. Другая пара, ныряем сюда. Нырнули. Раз. Так, теперь. Стоп. Развернулись через внутрь. Да. И теперь наоборот. Опять и развернулись, да. Что вы сделали? Почему вы так не меняете? Нет. Ворота всегда по солнышку. Пробуем, да? И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре. Еще разок. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Да. После этого встаем в хороводике по четверкам. Крутим. По четверкам. Ходим, да. Право сначала, да? В другую сторону. И теперь давайте внутрь такие движения. И развернулись на большой хоровод. Вот это после вальса, да? Это после вальса делаем липу на большой хоровод еще сначала. Ёпты щемянка. По музыке, да, металло. Готовы, да? Все сначала. Пирожки ели? Ели. Раз,
вспомните. Нет, сейчас... Давайте по ходу вспомним. Поехали туда. Хлопаем, попробуем хлопаем, да, хлопаем. Хлопаем. А потом меняемся, да, получается? Нет, пальчик. Да, по-разному, в разных местах по-разному. Давайте пальчиком, да? Пальчиком поменялись. А куда меняемся? Туда. Внутренний круг стоит, внешний идет. Меняет пару на следующую. Внешний идут, внутренний стоит. Сначала идем до пара, вправо, влево и на место. Готовы? Вступление. Вступление. Нет, вот, да, на вторую часть уже. Давайте еще раз руками хлопаем и... Пальчиком. И меняйте. Все, понятно? Все, следующие пару уже поменялись. Поехали дальше. Тоже скучно. На круг выступления сразу и... Посмотрим, и теперь идем сразу под музыку, не делая движения, до своих идем. Идут, то есть центральный круг стоит, а внешний идет до своего, до своей пары. Чикабу, Шиланка площадь. Чикабу, Шиланка йон. Чикабу, Шила нывка, Чикабу, Шила зон. Става Шилам, Чикабука, Чикабука, Чикабу. Гажа Чика, Чикабука, Чикабука, Чикабу. Ошмос Шилам, Чикабука, Чикабука, Чикабука. Хочмос Шилам, Чикабука, Чикабука, Чикабу. Каньмос Шилам, Чикабука, Чикабука, Чикабу. Формос Шилам, Чикабука, Чикабу. Катя хочет, Кычку Шилам, Чикабука. Космос. Чикабука, Чикабука, Чикабука. Женя, Кычку космос Шилам. Теперь игра на словарь. Надо быстро сообразить, и только, конечно, те, кто владеет языком уже, на антонимы. Быстро надо соображать. Ош ыжит, оно пишет. Из щепыт, агы копит. Ты у нас поводя скочит, а гоша на шар. Сахар юма ватурбу шоман. Уджуджит, а туру
Шут, пожалуй, радио, физерано, называется они этот японский машинка, а потом еще машин. Кто знает эту игру? Я не помню уже принцип. Да. В общем, движения такие. Хлопнули собой, хлопнули по коленам, щелкнули, левой рукой щелкнули, потому что начинаем писать слева направо, левой рукой, правой рукой. И вот на щелчки надо называть слова, слова два раза. Один раз и два раза. Одно и то же слово. И если мы говорим о обучении по языку, например, любую тему мы можем закрепить с этой игрой. Да? Но давайте возьмем тему домашние животные, или вообще животные любые. Комен, там что? Он, кань, выв, шир, коза, выв, висичводжи. Вы просто попробуйте сейчас сами. Давайте начинаем с меня. Тоже по соусу мы играем. Что вы сделаете? Кань, кань. Печь, печь. Мыс, мыс. Домашний. Ну пусть уже любые. Хотя бы само движение. Левый. Ошибку сломала. Позже рошен. То есть можно по коме, можно по-русски, как желательно по коме. Рефлексия этого дня, каким словом вы можете охарактеризовать сегодняшний день. Я завершаю. Катерина начинает. Давайте вместе. Гажа, гажа. Восторг, восторг. Классно, классно. Эмоции, эмоции. Бур, бур. Зе, бур. Шаль, шаль. Доллар, доллар. Сытно. Насыщенно. Классно, классно. Бур, бур. Медленнее. Правило, ты сказала, повторяться нельзя. Чудно.